На снегу стоит палатка. Рядом человек держит ледоруб так спокойно, будто завтра они вернутся домой. На другой фотографии 2 поезда ждут, пока бригада расчистит путь, а за станцией лежит открытый белый склон. В третьей истории обычный семейный портрет попадет не в альбом, а на стол эксперта. По нему будут искать имена тех, кого уже нельзя спросить. В этих снимках нет мистики. Есть только расстояние между тем, что камера успела сохранить, и тем, что люди поняли слишком поздно. История номер 1 начинается не с полета, а с чужих рук, которые достают из арктического мусора жестяную коробку. Вокруг только белый остров, камни, лед и остатки лагеря, где уже некого звать. Внутри коробки лежит пленка. Не дневник с ясным последним словом, не карта с крестом, а поврежденные кадры, испачканные временем и солью. Это было найдено через 33 года после того, как воздушный шар с 3 шведами ушел в сторону Северного полюса и пропал. Самое странное в этих снимках то, что они не сделали исчезновение более загадочным. Наоборот, они сняли с него героический туман. На выцветших фотографиях видны сани, мешки, тяжелая лодка, черная палатка на льду и люди, которые выглядят не как победители льда, а как работники, внезапно оказавшиеся в плохой задаче. Один из них, Нильс Стриндберг, был не просто участником экспедиции. Он нес камеру и пытался оставить доказательства маршрута. Тогда фотография в Арктике была капризной техникой. Стекло, химия, холодные пальцы, свет, который обманывает экспонометры еще до того, как экспонометры стали привычными. И вот здесь снимок превращается в запоздалый полевой дневник. Он не говорит вслух, но показывает, сколько веса люди потащили за собой и как мало пространства оставалось для ошибки. Летом 1897 года план выглядел дерзко и почти аккуратно. Соломон Андре хотел не идти к полюсу по льдам, а перелететь над ними на водородном аэростате с красивым именем Орнен. Внизу должны были скользить направляющие канаты. Они тянулись по льду и воде, создавали сопротивление и, как надеялись, помогали рулить шаром. На бумаге это было похоже на управление. В настоящем воздухе Арктики это быстро стало борьбой с влагой, обледенением и весом. Шар уходил не туда, куда хотелось, канаты терялись, оболочка травила газ. Романтическая машина начала стареть в первые же часы. Но на фотографиях нет одного большого злого момента, после которого все ясно. Там видна цепочка мелких уступок. Здесь сбросили лишнее, здесь приняли, что лететь дальше нельзя. Здесь аэростат уже не корабль воздуха, а груда ткани и снастей на льду. Важно понять одну вещь. После посадки экспедиция не стала пешей героической прогулкой. Она стала расчетом, где каждый килограмм спорил с каждым шагом. Сани надо было тащить по неровному паковому льду, который сам дрейфовал. Человек идет на восток, лед уносит его в другую сторону. Ты работаешь весь день, а карта вечером словно смеется над тобой. Именно это потом и вылезло на поврежденных кадрах. Снимки Стринберга не похожи на победные открытки. Люди стоят возле саней так, будто сначала надо понять, за какую лямку взяться. Лед не выглядит гладкой дорогой. Он ломанный, грязный, с торосами и темными швами воды. Черная палатка на белом поле кажется укрытием, но рядом с ней сразу заметно другое. Вещей слишком много. Провизия, оружие, приборы, лодка, ящики, одежда, фотопринадлежности. Экспедиция несла с собой весь разум конца 19 века, только лед не обещал уважать этот разум. Холод, как ни странно, помог фотографиям дожить. Низкая температура тормозила разрушение эмульсии, но не останавливала его полностью. Влага, перепады, годы в земле и льду оставили пятна, царапины, провалы. Поэтому найденные негативы пришлось не просто проявить, а спасать. И когда изображения проступили, они сказали не то, чего ждали любители загадок. Они показали усталую последовательность решений. Шар сел, люди пошли, лед двигался, запасы уходили. Маршрут становился не линией на карте, а торгом с погодой и телом. Самая тревожная деталь всплыла поздно. В кадрах почти не было свободы. Все было занято весом, холодом и необходимостью тащить завтра то, что еще не бросили сегодня. Когда лагерь на острове Квитсёя нашли в 1930 году, спасать уже было некого. Остались записи, предметы и фотографии, которые пережили людей дольше, чем их собственные планы. По ним стало видно, что исчезновение не прятало фантастический секрет. Там была обычная, почти грубая арифметика выживания. Водородный шар дал несколько дней надежды. Потом началась земля под ногами. Только земля эта плыла, трескалась и не держала обещаний. Вот почему эти кадры так действуют. Они не кричат. На них нет финального объяснения, только сани на льду и лица, которые еще продолжают работать. Но если смотреть внимательно, легенда о смелом полете распадается на детали.
Перегруз, дрейф, неточные ожидания, техника, которой доверили слишком много. Фотография здесь не раскрыла тайну в привычном смысле. Она вернула пропавшим людям масштаб. Не небесный, а человеческий. Следующий снимок будет из совсем другого места, но ошибка там похожа. Люди тоже думали, что просто пережидают непогоду, пока настоящая опасность висела над ними. История номер 2 начинается с 2 поездов, которые стоят слишком спокойно. Темные вагоны занесены снегом почти до окон, телеграфные столбы торчат из белой каши, а над станцией Веллингтон висит крутой склон. Если смотреть на старые фотографии без знания финала, кажется, что главная беда уже случилась. Пути забиты, пассажиры застряли, паровозы не могут двинуться. Но тревожная деталь не на рельсах, она выше. Поезда поставили в месте, куда с горы сходил открытый лавинный лоток, и снегу не надо было искать дорогу, он уже знал ее. Это март 1910 года, Каскадные горы в штате Вашингтон, линия Великой Северной железной дороги. Один поезд был пассажирским, другой – почтовым. Они оказались в ловушке после долгой бури, когда роторные снегоочистители сражались за каждый участок пути. Для железной дороги стоящий состав выглядел как задержка, неприятная, дорогая, но временная. Для горы он был неподвижной мишенью. И в этом весь ужас снимка. Люди смотрели на снег перед собой, а надо было смотреть над собой. Железнодорожная логика тогда была простой и жесткой. Если путь завален, надо чистить. Если телеграф работает, надо согласовывать. Если пассажиры мерзнут, надо держать пар и ждать окна в погоде. В горах уже строили снеговые галереи, длинные деревянные и каменные укрытия над путями. Они принимали удар снега на себя и позволяли лавине пройти сверху. Но галерея закрывала только тот кусок, где ее поставили. Остальное оставалось на честном слове рельефа. У Веллингтона составы стояли не в тоннеле и не в надежном укрытии, а на открытом месте под белым склоном. Пока метель продолжалась, это казалось второстепенным. Все были заняты другим. Как бы открыть линию? Как бы протолкнуть снегоочиститель? Как бы не потерять связь? Роторный плуг выглядел чудом техники. Впереди крутилось большое колесо с лопастями. Оно вгрызалось в сугробы и выбрасывало снег в сторону. Но даже такая машина не меняла главного. Железная дорога умела пробивать коридор через зиму, она не умела заставить склон забыть, сколько снега на нем лежит. Поворот пришел не в самый разгар бури, вот почему эта история такая неприятная. После долгого снегопада потеплело, пошел дождь, и белая масса стала тяжелее. Сухой снег еще может держаться слоями, особенно если его прессовал ветер. Мокрый снег начинает тянуть вниз. Вода просачивается между слоями, и склон, который вчера оказался просто занесенным, сегодня становится готовой плитой. Ночью и ранним утром 1 марта все сошлось. Сначала люди могли услышать глухой удар, не похожий на стук колес или работу паровоза. Потом сверху пошла масса снега, деревьев и льда. Она неаккуратно накрыла пути. Она ударила в составы сбоку, как огромная лопата. Вагоны сдвинулись с места. Паровозы, которые были сделаны, чтобы тащить сотни тонн вперед, оказались беспомощны против движения поперек. Станция, где ждали освобождения, за несколько секунд стала местом, откуда не успели уйти. Неподвижный поезд в лавинном лотке опасен именно так. Он не выбирает момент, не маневрирует и не уходит из-под удара. После катастрофы снимки Веллингтона стали читать иначе. На них уже видели не только заносы и маленькие фигуры людей с лопатами. Видели открытую линию склона, место остановки, отсутствие защиты там, где защита была нужна сильнее всего. Погибли десятки пассажиров и железнодорожников, и эта цена изменила разговор о горной дороге. Снеговые галереи, связь, расписание, снегоочистители – все это оставалось важным, но теперь рядом с ними стоял вопрос рельефа. Где можно держать поезд, а где остановка сама по себе становится риском? Позже старую станцию переименовывали, маршруты меняли, а линию через каскады постепенно уходили от самых опасных мест. Но в фотографии осталась простая подсказка, которую увидели поздно. Снег на путях был проблемой, склон над путями был приговором. В следующей истории опасность не будет висеть над вагонами, она ляжет на лабораторный стол в виде обычного семейного портрета. История номер 3 открывается почти домашней сценой, только дом уже исчез из кадра. На столе эксперта лежит семейный портрет. Темный костюм, спокойное лицо, обычная фотография, которую хранят в ящике или на каминной полке. Рядом лежит другой объект, куда труднее смотреть, потому что он уже не похож на человека из альбома. Суду нужно было доказать не чувство, не похожесть на глаз, а имя. Англия середины 30-х годов. Дело врача Бака Ракстона.
После находки останков следствие столкнулось с задачей, где ошибка была бы непоправимой. Родные могли узнавать одежду, следователи могли собирать бытовые совпадения. Но в суде этого мало. Присяжным надо показать, почему это именно тот человек. И вот обычный портрет перестает быть памятью. Он становится измерительным инструментом. Не украшением папки, не газетной картинкой, а частью работы, где лицо разбирают на точки. Линия глаз, переносица, челюсть, положение зубов, контур лба. Непривычно, даже холодно. Но именно так фотография впервые начала говорить в суде почти как эксперт. Метод казался впечатляющим, но в нем не было фокуса. Эксперт не просто накладывал одну картинку на другую и радовался совпадению. Сначала нужно было получить снимок черепа под тем же углом, что и портрет. Если голова на семейной фотографии слегка повернута, череп тоже поворачивают. Если лицо снято сверху или снизу, это учитывают. Затем изображение масштабируют, чтобы расстояния между анатомическими ориентирами совпали. Только после этого проверяют, куда приходятся глазницы, носовое отверстие, скулы, зубной ряд и край нижней челюсти. Маленькая ошибка в масштабе может превратить чужое лицо в почти знакомое. Поэтому ранняя судебная фотосуперимпозиция была не трюком, а терпеливой вознёй с линейкой, светом и негативами. Профессор Джон Глейстер и анатом Джеймс Брэш работали с тем, что сегодня кажется грубым по сравнению с цифровыми программами. Стеклянные пластины, увеличитель, прозрачные изображения, карандашные линии. Но логика уже была современной. Совпадение должно быть проверяемым, а не красивым. Самый сильный момент наступал, когда линии начинали сходиться. Не все сразу. Сначала кажется, что это просто два серых изображения, насильно прижатых друг к другу. Потом глаз понимает, впадины черепа сидят там, где на портрете были глаза. Край носа не спорит с костной основой, подбородок не уходит в сторону, зубы дают свой жесткий ориентир. И все равно важно не поддаться магии картинки. Такая фотография не могла воскресить человека и не должна была одна заменять расследование. Она могла усилить идентификацию, могла отсеять ошибочную версию, могла объяснить присяжным анатомию без длинной лекции. В этом ее сила. До этого суд часто жил словами эксперта. Он видел, сравнил, пришел к выводу. Теперь перед присяжными появлялось изображение, где вывод можно было хотя бы частично проверить глазами. Но глаз обманчив. Поэтому хороший эксперт не прячет пределы метода. Он говорит не только, где совпало, но и где снимок мог дать иллюзию. Дело Ракстона запомнили по мрачным обстоятельствам, но для фотографии оно стало поворотом по другой причине. Частная картинка из семейной жизни вошла в холодную судебную процедуру и помогла вернуть погибшим имена. Это был не момент, где техника внезапно стала всесильной. Скорее наоборот, стало видно, сколько ручной работы нужно, чтобы снимок не превратился в опасную догадку. Масштаб, ракурс, анатомические точки, проверка другими уликами, спокойное объяснение для суда. В 30-е годы такая работа выглядела почти дерзко, потому что фотография еще сохраняла ореол простого свидетельства. Камера как будто просто видит, но судебная камера должна еще и считать. Вот почему этот портрет на столе эксперта тревожит сильнее, чем обычная улика. Он показывает, как лицо из частной памяти может стать юридическим фактом. А дальше мы уйдем от лабораторного света к серому небу над огромной рекой, где предупреждение тоже было видно, только на этот раз в металле. История номер 4 начинается с линии, которую на старом снимке легко принять за дефект. Над рекой Святого Лаврентия растет гигантский стальной мост. Фермы уходят в серое небо, внизу широкая вода, на высоте двигаются рабочие. И среди этого порядка одна балка выглядит чуть не так, она изогнута. Не драматично, не как сломанная игрушка, а почти стеснительно, будто металл немного устал держать прямую линию. Эту деталь заметили до катастрофы, ее обсуждали, ее фотографировали. И все равно решение остановить работы пришло слишком поздно. Вибекский мост должен был стать инженерным доказательством силы. Огромный консольный пролет, способный перекрыть реку там, где обычный подход не годился. Консольный мост держится как две вытянутые руки, которые тянутся навстречу друг другу от береговых опор. Чем дальше они вырастают, тем суровее нагрузка у корня. Снаружи это похоже на железную геометрию. Внутри это спор веса, сжатия и точности расчетов. Главная опасность пряталась не в том, что сталь могла порваться. Часто страшнее другое. Сжатый элемент теряет устойчивость. Представьте тонкую линейку, которую давят с двух концов. Сначала она держится, потом чуть изгибается, а дальше сопротивление падает резко. В мосту сжатые элементы гораздо мощнее линейки, но принцип не исчезает.
Если расчет веса занижен, если длина пролета выросла, если деталь уже ушла из прямой, запас прочности тает быстрее, чем это выглядит со стороны. На Квебекском мосту собственный вес конструкции оказался тяжелее, чем ожидали в проекте. Руководство было разорвано расстоянием. Важные решения принимались не только на площадке, а через письма и телеграммы. Консультант Теодор Купер работал из Нью-Йорка, и эта удаленность стала не мелочью, а частью риска. Рабочие и инженеры на месте видели деформацию нижнего пояса. Для них это была не теория, это была сталь перед глазами, которая перестала быть прямой. Самое мучительное в этой истории то, что тревога уже шла по цепочке. О деформации сообщили. Обсуждали, насколько она опасна, пытались понять, можно ли продолжать. Но большой проект плохо тормозит, когда в нем много гордости, денег, расписаний и начальников далеко от площадки. Приказ остановить работы, по сути, запоздал. В конце августа 1907 года мост еще стоял, и именно это могло успокаивать. Если конструкция не рухнула вчера, значит может простоять и сегодня. Это ложная мысль. При потере устойчивости металл не обязан долго предупреждать. В какой-то момент изгиб перестает быть симптомом и становится началом обвала. Сначала мог раздаться резкий удар. Потом стальные фермы начали складываться не как камень, а как огромный механизм, где одна отказавшая деталь тянет за собой соседние. Рабочие на высоте видели, как линия моста уходит из-под ног. Вода внизу не была спасением, она была последней точкой падения. После обрушения погибли 75 человек, и расследование уже не могло списать все на один плохой кусок металла. Комиссия разбирала расчеты, вес конструкции, форму сжатых элементов, порядок принятия решений и то, почему сигнал с площадки не остановил работу вовремя. Квебекский мост потом все же достроили, но память о первом обвале осталась как жесткий урок для инженеров. Чертеж не побеждает реальность только потому, что он аккуратен. Если стальная балка на площадке ведет себя иначе, чем на бумаге, бумагу надо немедленно перепроверять. Фотография изогнутого элемента поэтому так неприятна. Она сделана в момент, когда катастрофа еще не произошла. Люди еще ходят по фермам, река еще спокойно течет внизу. Предупреждение уже в кадре, решение еще не принято. Иногда тревожная деталь не прячется, она просто выглядит недостаточно громкой. В последней истории линия снова станет доказательством, но пройдет уже не по стали, а по человеческому лицу. История номер 5 начинается с фотографии, которую легко пропустить среди семейных бумаг. Женщина смотрит в объектив так, как смотрели на домашних портретах 30-х годов. Спокойно, немного строго, без мысли, что этот снимок когда-нибудь окажется в суде. Потом его кладут на лабораторный стол, настраивают свет, готовят второй негатив, и привычное лицо внезапно становится схемой. Не в грубом смысле, просто каждую черту начинают проверять, где находится линия глаз, как идет челюсть, как соотносится нос с костной основой. В деле Бака Ракстона личность погибших нельзя было оставить на уровне семейного узнавания. Нужен был ответ, который выдержит адвокатов, присяжных и сомнения. Вот почему портрет, сделанный для памяти, попал в другую жизнь. Он перестал быть вещью из комнаты и стал вопросом к черепу. Совпадаешь или нет? Самое неуютное здесь не сама техника. Неуютно то, что фотография, где человек еще полностью жив для своих близких, начинает работать после того, как помочь уже нельзя. Следствие по этому делу собирало разные нитки, и фотоналожение не висело в воздухе само по себе. Были найдены останки, вещи, медицинские знания обвиняемого, следы перемещений, бытовые подробности, но имя все равно надо было закрепить. В 30-е годы у экспертов не было цифрового экрана, где можно за секунду менять прозрачность слоя. Все делалось руками и оптикой. Череп фотографировали отдельно, добиваясь нужного поворота. Портрет увеличивали до подходящего масштаба. Затем изображения совмещали так, чтобы костные ориентиры пришлись на черты лица. Это звучит просто только на словах. У домашней фотографии может быть плохой ракурс. Волосы закрывают лоб, тень меняет форму носа, улыбка сдвигает мягкие ткани. И все же кость оставляет под лицом устойчивую геометрию. Эксперт ищет не красивое сходство, а места, где совпадение трудно подделать случайностью. Глазница не переедет ради удобной версии. Зубной ряд не станет любезнее. Когда такое изображение показывали суду, эффект был почти физическим. Присяжные видели не только слова специалиста, а наложение, где лицо и череп занимали одно пространство. Но именно здесь метод становился опасным, если обращаться с ним небрежно. Человек очень хочет увидеть знакомое лицо там, где ему предложили его искать. Поэтому хорошее заключение держится не на одном впечатлении, а на перечислении проверенных точек. Совпали глазницы, совпал контур нижней челюсти, не спорит линия носа, подбородок не уходит в сторону.
И если что-то не совпадает, это тоже должно быть сказано. В деле Ракстона фотография помогла сделать идентификацию понятной для суда, но она не была волшебной печатью. Ее сила была в сочетании с остальными уликами и в том, что частный образ можно было перевести на язык измерений. В этом и был перелом. Раньше портрет говорил родным «это наш человек». Теперь похожий портрет мог сказать суду «это проверяемое совпадение». Поэтому история с портретом и черепом не про страшный трюк из криминальной хроники, она про момент, когда фотография потеряла невинность. Домашний снимок больше не был только памятью, газетная репродукция больше не была только иллюстрацией, а лабораторный отпечаток больше не был просто картинкой. Он мог вернуть имя, но только если за ним стояли масштаб, анатомия и честное признание пределов. Для семей погибших это означало неотвлеченную победу науки. Это означало, что в судебном зале говорили уже не о безымянных останках, а о конкретных людях. И в этом главная тяжесть кадра. Лицо на бумаге не спасло человека, оно опоздало, но оно не дало исчезнуть имени. В выпуске о снимках, где тревожная деталь всплыла слишком поздно, этот портрет один из самых тихих. На нем нет аварии, лавины или рухнувшего металла. Только совпадение линий, после которого спорить стало трудно. История номер 6 начинается с фотографии, на которой почти нечего бояться. Северная Италия, узкая долина, гладкая темная вода и бетонная арка. Такая чистая, будто ее только что вынули из чертежа. Над водой стоит гора Монте-Ток. На ее боку видна светлая полоса. Ни разлом, ни пропасть, просто белая царапина на серо-зеленом склоне. На старой открытке ее легко принять за тропу, за снег в ложбине, за дефект печати. И именно это делает снимок неприятным. Пока долина выглядит спокойной, плотина Вайонт продолжает ждать воду. Внизу живут люди, ходят автобусы, работают лавки в Лангароне. Наверху инженеры смотрят на уровень водохранилища, на таблицы, на отметки движения. Все будто под контролем. Но если задержаться на этой светлой полосе, пейзаж начинает читаться иначе. Это уже не украшение горы. Это место, где старый склон напоминает, что он не монолит, а огромная масса, которая когда-то уже съезжала вниз. У Монте-Ток была неудобная память. Внутри склона лежали старые поверхности скольжения, слои известняка и глины, трещины, куда могла заходить вода. Снаружи гора стояла как гора. Внутри она была похожа на сложенную стопку тяжелых плит, между которыми местами намокла грязная смазка. Когда водохранилище поднимали, вода давила не только на берега. Она заходила в трещины и увеличивала давление в порах породы, а это важная вещь. Чем выше давление воды внутри трещины, тем меньше порода прижимается к породе. Трение слабеет, склону становится легче сдвинуться. Потом уровень могли опустить, и это тоже не возвращало все назад. Вода в глубине уходила медленно, а подпор у подножия уже становился меньше. На приборах появлялись миллиметры, потом сантиметры, потом тревожные скорости. Но плотина была построена как триумф расчёта. Чертежи обещали прочность. Бетонная арка действительно была крепкой. Ошибка пряталась рядом. Считали главным то, выдержит ли плотина воду, а гора тем временем проверяла совсем другой вопрос. Поздним вечером 9 октября 1963 года эта белая царапина перестала быть линией на снимке. Склон пошел. Не горсть камней, не обвал с карниза, а сотни миллионов кубометров породы, леса и земли, сдвинувшиеся почти одним телом. Для человека в долине это было не похоже на обычный камнепад. Сначала гул, низкий и тяжелый, потом гора как будто теряет форму. Черная масса летит в водохранилище, и вода, которой некуда деваться, поднимается стеной. Здесь есть страшный поворот. Плотина не рассыпалась, она выдержала удар. Но волна перелетела через нее и пошла вниз, туда, где люди вообще не должны были думать о воде над собой. В Лангароне ночь раскололась на секунды. Кто-то мог услышать шум, кто-то увидеть белую пыль, кто-то только почувствовать удар воздуха перед водой. На понимание почти не оставалось времени. Геология, которую годами измеряли в отметках и графиках, за один вечер стала движением, звуком и пустым местом на карте. После Вайонта люди долго смотрели на те же самые фотографии уже другими глазами. Вот долина, вот плотина, вот вода. Вот светлая полоса на горе, которую раньше можно было пропустить. Почти 2000 погибших нельзя объяснить одной плохой минутой. Тут сошлись уверенность в расчетах, спорная оценка древнего оползня, игра уровнем воды и привычка считать медленное движение не бедой, а задачей для наблюдения. Инженеры после таких катастроф не перестали строить плотины, но они стали иначе слушать склоны вокруг водохранилищ.
Датчики, геология, скорость наполнения, старые оползневые тела, трещины на фотографиях, местные странности рельефа – все это уже нельзя было относить к фону. Вайон страшен еще и тем, что его главная конструкция выстояла. Бетон оказался сильным, а картина мира вокруг него нет. Иногда предупреждение не мигает красным. Оно просто белеет на горе, пока все смотрят на воду. В следующей истории белая деталь тоже будет на снимке. Только не на склоне, а на лицах рабочих у темного тоннеля. История номер 7 начинается у темного входа в тоннель. На фотографии стоят рабочие, будто после обычной тяжелой смены. Куртки помяты, лица усталые, у кого-то кепка надвинута почти на глаза. И везде белая пыль. На щеках, на воротниках, на рукавах, на ресницах. С первого взгляда это можно принять за грязь стройки. Ну да, люди бурят гору, камень крошится, одежда пачкается. Что тут странного? Западная Виргиния, начало 30-х. Работа нужна всем. А тоннель Хокс-Нест обещает деньги и скорость. Внутри горы грохочут буры, снаружи ждут смены, лампы выхватывают из темноты лица. Но эта белизна на архивном снимке не просто след работы. Она почти медицинская запись, сделанная до диагноза. Потому что пыль была не крупной крошкой, которую можно откашлять и забыть. Она была слишком мелкой и слишком правильной по составу. Она проходила туда, куда грязь с рукавов никогда не должна попадать. Гору проходили через породу, богатую кристаллическим кремнеземом. Для глаза это просто светлая каменная пыль. Для легких совсем другая история. Бур ударяет в кварцевую породу, дробит ее, и в воздух поднимаются частицы настолько мелкие, что они не оседают сразу на полу. Они висят в луче лампы, попадают в рот и нос, проходят глубоко в дыхательные пути. Если бурить с водой, часть пыли можно прибить. Если есть хорошая вентиляция и защита, риск падает. Но сухое бурение быстрее, дешевле и удобнее для гонки за метрами. А там, где платят за скорость и давят сроками, пауза на безопасность легко превращается в лишнюю роскошь. Рабочие заходили в тоннель без нормальных масок. Воздух внутри становился белесым. Смена заканчивалась, человек выходил наружу, отряхивал куртку, может быть, сплевывал серую слюну и думал, что завтра будет так же. Не было взрыва, не было обвала. Беда копилась тихо, вдох за вдохом. Силикоз обычно звучит как болезнь долгих лет. Здесь все шло быстрее. Мелкая кристаллическая пыль доходила до самых глубоких отделов легких, и организм пытался убрать ее как обычного врага. Но клетки, которые должны чистить легкие, не справлялись с острыми частицами кварца. Начиналось воспаление, потом рубцевание. Легкое теряло мягкость, будто внутри него постепенно затягивали невидимую сеть. Человек сначала кашлял, потом задыхался на подъеме, потом уже не мог работать, хотя еще недавно держал бур в руках. И вот тогда старые фотографии стали выглядеть иначе. На них видно не только усталость, видно отсутствие защиты. Видно, что пыль сидит на лице так плотно, будто рабочий вышел из мешка с мукой. Видно, как близко люди стоят к порталу, где воздух должен был спасать, но уже нес на себе тот же белый налет. Подрядная цепочка тоже делала свое дело. Чем больше звеньев между заказом и человеком с буром, тем легче ответственность растворяется в бумагах. Катастрофу Хокс-Нест долго было трудно посчитать. Рабочие приезжали и уезжали. Многие были бедными мигрантами, многие афроамериканцами. Часть смертей терялась по маленьким городкам и больничным записям. Но речь шла о сотнях тяжелых случаев и смертей. Когда дело дошло до слушаний и расследований, сухая техническая деталь стала главным обвинением. Не просто строили тоннель, строили через опасную породу, бурили сухо, гнали темп и не защищали людей от того, что они вдыхали каждую минуту. Сегодня снимок у портала выглядит почти невозможным. Мы видим белую пыль и уже знаем, что она не должна быть на коже человека. Но тогда она выглядела как знак нормальной смены. Вот почему эта история так цепляет. Иногда улика не спрятана. Она лежит на лице, на воротнике, на рукаве. Просто медицина приходит позже фотографии. Дальше будет еще меньший сигнал. Маленький огонек под деревянными ступенями, которые слишком долго считали местной неприятностью. История номер 8 начинается не с огненной стены. Она начинается с маленького пламени под старым деревянным эскалатором. Лондон, вечер, станция Кингс-Кросс. Люди идут домой, кто-то спешит на пересадку, кто-то смотрит себе под ноги и думает только о поезде. Внизу под ступенями появляется огонек. Неприятно, конечно, но не похоже на катастрофу. В метро и раньше случались задымления, перегревы, мелкие пожары. Сотрудники видят проблему как локальную. Надо остановить эскалатор, вызвать помощь, отвезти людей. Вроде бы понятный порядок. Но у этой сцены есть деталь, которую тогда не чувствовали телом.
Огонь сидел не в открытой комнате, а в наклонном деревянном канале. Под ступенями годами собирались жир, пыль, мелкий мусор, обрывки бумаги. Курение уже запрещали, но привычка людей бросать спички и окурки не исчезала мгновенно. Маленькое пламя попало в место, где оно могло учиться бежать вверх. Пожар на ровном полу ведет себя одним образом, пожар в наклонной щели – совсем другим. Потом это назовут эффектом траншеи. Смысл простой, но неуютный. Пламя ложится вдоль наклонного канала, горячие газы тянутся вверх и заранее прогревают поверхности перед собой. Дерево, грязь и старые наслоения получают тепло еще до того, как до них дошел открытый огонь. Они как бы готовятся вспыхнуть. Снаружи человек видит дым и думает, что пламя где-то внизу, в одном месте, а внутри эскалаторной шахты огонь уже строит себе дорожку. Кингс-Кросс был сложной станцией с пересадками, потоками людей и привычной подземной суетой. Если эвакуировать слишком рано, это кажется паникой, если слишком поздно, у дыма появляется преимущество. Вот здесь и ломается бытовая интуиция. Опасность была не в размере первого огонька. Опасность была в форме пространства, куда он попал. В какой-то момент пожар перестал быть тем, что можно спокойно обойти. Дым густел у эскалатора, люди наверху еще пытались понять, откуда он идет, а внизу тепло уже разгоняло реакцию. Потом пламя рвануло вверх. Не как костер, который просто стал выше. Скорее, как раскаленный поток, вылетевший из наклонной трубы в билетный зал. Человек, стоящий у выхода, мог за секунду увидеть, как привычное пространство станции меняет смысл. Желтый свет, плитка, указатели, лестницы – все исчезает за черным дымом и жаром. Пассажиры, сотрудники, пожарные оказались в месте, где огонь пришел быстрее, чем его ждали. 31 человек погиб. Для большого города это особенно страшно именно своей обыденностью. До катастрофы станция была не опасным объектом, а маршрутом. Люди не выбирали риск, они просто возвращались домой через знакомый подземный коридор. Расследование после Кингс-Кросс изменило не только одну станцию. Оно заставило метро признать, что старые материалы, уборка, обучение и привычки пассажиров складываются в одну систему. Деревянные эскалаторы начали убирать. Правила курения стали жестче и понятнее. Под эскалаторами стали внимательнее чистить пространство, где мусор раньше казался мелочью. Персонал учили быстрее принимать решения об эвакуации, а не ждать, пока маленькая неисправность станет очевидной катастрофой. Самое важное здесь даже не то, что огонь был найден. Его нашли, но его прочитали как знакомую проблему, а он вел себя по правилам, которые еще не были в рабочей памяти станции. Поэтому ранний кадр с небольшим пламенем так тревожит. Он показывает не слабый пожар, а сильный механизм в самом начале. Дальше у нас будут не дым и эскалатор, а 3 тихие свадебные фотографии, которые стали страшными только рядом друг с другом. История номер 9 начинается с 3 свадебных портретов. По отдельности каждый выглядит почти скучно. Жених в темном костюме, невеста в светлом платье, студийный фон, жесткий воротник, лица, которые стараются держаться прилично и неподвижно. Таких карточек в Англии начала прошлого века были тысячи. Их ставили на каминные полки, отправляли родственникам, прятали в коробки с письмами. Но если положить эти 3 снимка рядом, воздух меняется. Слишком похожая фигура жениха, слишком знакомая осанка, слишком удобное совпадение, чтобы его оставить в покое. Тогда еще нет цифровых баз, быстрого поиска по лицу и общей кнопки, которая соединяет города. Есть регистрационные книги, газетные заметки, страховые бумаги и люди, которым приходится читать все это глазами. Именно так обычный свадебный портрет становится уликой. Не потому, что на нем видно преступление, а потому, что он вдруг перестает быть единственным. Джордж Джозеф Смит умел исчезать не как человек из романа, а как человек из бумажной эпохи. Он менял имена, города, объяснения, и каждый раз перед окружающими была вроде бы отдельная семейная история. Женщина выходит замуж, появляются разговоры о деньгах, страховании, завещании, сбережениях. Потом происходит бытовая трагедия в ванной. Вода, закрытая дверь, муж рядом или неподалеку, врач, которому показывают уже результат, а не начало. Бесси Манди, Элис Бёрнем, Маргарет Лофти жили в разных местах и не должны были сложиться в один ряд. Вот почему схема долго держалась. Не было одного большого дела. Были маленькие записи в разных книгах, но повторялась конструкция. Быстрый брак, женщина с деньгами или страховкой, новое имя мужа, смерть, похожая на несчастный случай. И после нее финансовый след. В такой истории полиция ищет не гениальную загадку, а скучное совпадение, которое повторилось слишком точно. Когда документы наконец начали сравнивать, дело стало похожим на раскладывание карт. Следователь Артур Нил видел не легенду о чудовище, а набор проверяемых связей.
Здесь подпись, здесь регистрация брака, здесь выплата, здесь газетная заметка о женщине, утонувшей в ванне, здесь другой город и почти тот же муж. Судебному врачу Бернарду Спилсбери пришлось ответить на вопрос, который звучит странно только сначала. Может ли человек утонуть в ванне так, чтобы почти не оставить следов борьбы? В узкой ванне тело быстро теряет опору, если его резко лишить равновесия. Вода оказывается не глубокой рекой, а инструментом в тесном пространстве. Для суда важна была не одна красивая догадка, нужна была связка. Личности, браки, деньги, обстоятельства смерти и медицинское объяснение. Портреты сами по себе не доказывали все, но они помогли увидеть, что перед полицией не 3 беды, а один повторяющийся способ. В 1915 году дело Смита дошло до суда в Олд-Бейли. Его запомнили громко, но если убрать газетный шум, останется важная вещь. Это была ранняя работа с шаблоном поведения до эпохи больших баз данных. Люди сверяли фамилии, псевдонимы, места, даты, страховые бумаги и медицинские детали вручную. Ошибка могла жить между городами, пока кто-то не клал бумаги рядом. Поэтому 3 свадебных портрета так странно действуют на зрителя и сегодня. Они выглядят как начало семейной жизни, а читаются как конец расследования. В них нет крови, нет погони, нет театрального жеста. Только костюм, платье, студийный свет и человек, который слишком часто оказывался в одной и той же роли. Эта история не про то, что фотография всегда говорит правду. Она про то, что правда иногда появляется только между фотографиями. Следующая деталь будет другого цвета. Бурый дым в клинике, где опаснее всего оказалось не пламя. История номер 10 начинается не с большого пламени, а с цвета. На фотографиях у клиники Кливленда виден светлый фасад, люди у входа, пожарные лестницы, белые халаты и окна, из которых тянется темная желто-бурая пелена. Не черный столб, не яркая огненная картина, к которой привык глаз. Скорее, странный коричневый дым, будто здание не горит, а выдыхает химическую смесь. Самое страшное происходило внутри. Люди падали один за другим, хотя на многих не было ожогов. Врач мог идти по коридору, помогать пациенту и сам вдруг терять силы. Снаружи толпа еще пыталась понять, где огонь. Внутри ответ был уже не в пламени. Он был в воздухе. И вот здесь старый больничный архив перестает быть скучным местом с пленками и папками. Он становится складом вещества, которое при нагреве ведет себя совсем не как бумага. Рентгеновские снимки тогда часто хранились на нитроцеллюлозной пленке. Для больницы это были медицинские документы, история пациентов, полезный архив. Для пожарного риска это был материал из одной опасной семьи с целлулоидом и некоторыми взрывчатыми составами. Нитроцеллюлоза не любит тепло. И если процесс разложения начинается, он может идти быстро и с выделением собственных газов. Такую пленку трудно воспринимать как топливо, потому что она выглядит тонкой и аккуратной. Но стопки пленок в закрытом помещении дают совсем другой масштаб. При нагреве появляется не только огонь. Выделяются токсичные окислы азота, в том числе бурый газ, который раздражает и повреждает дыхательные пути. Поэтому цвет дыма был не красивой деталью фотографии, а химическим предупреждением. Проблема была еще и в здании. Если архив, вентиляция, лестницы и коридоры соединены неудачно, газ не спрашивает, где лежала первая пленка. Он идет туда, где есть путь. 15 мая 1929 года клиника получила удар, к которому обычная пожарная привычка плохо подходила. Дым и газ пошли по зданию быстрее, чем люди успевали разобраться. В коридорах не обязательно нужно было видеть пламя, чтобы оказаться в смертельной зоне. Достаточно вдохнуть. Окислы азота могут действовать коварно. Сначала жжение, кашель, слабость, потом повреждение легких, иногда с задержкой. Врачи и медсестры пытались вытаскивать пациентов, но сами попадали в тот же воздух. Пожарные снаружи видели окна, лестницы, толпу, но настоящая опасность не держала форму. Ее нельзя было отодвинуть багром или залить в одном углу. Она растекалась по путям здания. И от этого фотографии кажутся почти неправильными. Мы ждем большого огня, чтобы поверить в большую беду. А здесь главное вещество уже растворилось в воздухе и сделало каждый вдох рискованным. После пожара в клинике Кливленда счет погибших пошел на 120 с лишним человек. Для больничного здания это было особенно горько. Место, куда приходят за спасением, оказалось уязвимым из-за собственного архива. Но именно такие катастрофы меняют не только память, а правила хранения. Опасные пленки стали требовать отдельных огнестойких помещений, лучшего разделения, вентиляции, контроля температуры и более безопасных материалов. Старые рентгеновские архивы уже нельзя было считать просто медицинской кладовой. Они стали химическим объектом внутри больницы.
Если снова посмотреть на те фотографии, странный бурый дым перестает быть фоном. Он объясняет, почему люди падали без ожогов, почему пламя могло быть небольшим, а смерть большой, почему цвет иногда говорит точнее, чем размер пожара. В этой истории тревожная деталь была прямо в окне, не огонь, воздух, который стал ядом. История номер 11 начинается с окна, на которое приятно смотреть. Блестящий фюзеляж стоит у трапа, пассажиры поднимаются с чемоданами, а в борту тянется ряд больших угловатых иллюминаторов. Все выглядит так, будто будущее наконец стало удобным. Меньше шума, выше скорость, мягкие кресла, светлый салон. Это начало реактивной пассажирской авиации, и The Havilland Comet продают не как просто самолет, а как новую привычку богатого послевоенного мира. И вот странность. На фотографии нет дыма, нет перекоса, нет трещины, которую можно увидеть сразу. Предупреждение спрятано в самой красивой части машины – в окнах. Точнее, не только в них. В каждом вырезе фюзеляжа, в каждом отверстии под заклепку, в каждом месте, где гладкая металлическая оболочка перестает быть гладкой. Тогда это еще не звучало как приговор. Корпус выглядел прочным, испытания были пройдены, пассажиры улыбались у трапа. Но реактивная высота принесла нагрузку, к которой авиация только училась прислушиваться. Важно понять одну вещь. На Земле этот самолет был просто красивой алюминиевой трубой с крыльями. В небе он становился сосудом под давлением. Снаружи разреженный холодный воздух, внутри людям нужно дышать почти как обычно. Значит, при каждом наборе высоты кабину надували. Не как шарик до смешного размера, а на миллиметры, едва заметно. Потом самолет снижался, давление опускало корпус, и так снова, полет за полетом. Металл не обязан ломаться сразу, чтобы становиться слабее. Он может получать крошечную усталостную трещину, почти невидимую, и терпеливо растить ее от цикла к циклу. Самые опасные места там, где поток напряжений вынужден обходить препятствия. У круглого отверстия нагрузка распределяется мягче, у угла она собирается теснее, как очередь у узкой двери, а рядом еще заклепки. Маленькие дырочки, аккуратные шляпки – привычная авиационная работа. На рекламном снимке они дают ритм поверхности. Для инженера после катастрофы они уже становятся цепочкой возможных стартов трещины. Потом появились рейсы, после которых уже нельзя было успокаивать себя словами про редкую неисправность. В январе 1954 года комет рейса Boeing 781 разрушился в воздухе над Средиземным морем после вылета из Рима. Люди на борту не успели получить длинного предупреждения. На большой высоте разрыв гермокабины не похож на медленную поломку. Сначала металл уступает в одном месте, затем давление делает остальное, и корпус уже не держит форму самолета. Через несколько месяцев похожая беда повторилась. Машины остановили, а расследование ушло в очень странную лабораторную картину. В Фарнборо целый фюзеляж комета опустили в водяной бак и снова давали ему перепад давления. Вода нужна была не для красоты. Она удерживала разрушение от взрывного разлета и помогала увидеть, где металл начнет сдаваться. Испытательный самолет будто продолжал летать, только без неба. И однажды трещина показала маршрут. От зоны выреза, от угла, от отверстий, от места, которое раньше казалось обычной деталью сборки. После этого фраза про квадратные окна стала удобным сокращением, но она слишком короткая. Комет не погиб из-за одной геометрической причуды. Опасность сложилась из новой высоты, гермокабины, циклов давления, вырезов в оболочке, заклепочных отверстий и методов изготовления, которые в такой комбинации оказались жестче, чем ожидали. Окна потом сделали с более мягкими округлыми углами, конструкцию усилили. Испытания гермокабин стали думать не только о разовой прочности, но и о тысячах обычных полетов подряд. Это важный поворот. Самолет может выдержать проверку сегодня и все равно проиграть будущему, если его каждый день незаметно растягивать и отпускать. В старой фотографии у трапа теперь виден не просто символ роскоши, видна новая физика, которую тогда еще только учились читать. Красивый иллюминатор был не злодеем, а подсказкой, просто ее заметили слишком поздно. В следующей истории предупреждение висело не на алюминии, а прямо в воздухе над улицей. История номер 12 начинается с тумана, который выглядит слишком обычным, чтобы его бояться. Маленький город в Пенсильвании, мокрые улицы, темные крыши, фары упираются в белесую стену. Человек у окна мог решить: осень, река рядом, бывает. Но на старых снимках Доннера есть тревожная странность. Дым из труб не уходит вверх,
Он словно срезан и размазан по долине ниже крыш. Горизонт пропадает не из-за романтики погоды, а потому что воздух перестал перемешиваться. В городе продолжали работать заводы, люди шли по делам, дети выглядывали на улицу, а водители ползли почти на ощупь. Первые жалобы тоже не звучали как катастрофа. Кашель, жжение в глазах, тяжесть в груди. Врачам сначала приходилось разбирать не загадку века, а очередь обычных больных в плохую погоду. Только кадр с улицы потом стал выглядеть иначе. Не как пейзаж, как улика. Донора стояла в долине реки Мононгахила, и это было важно не меньше, чем заводские трубы. Обычно теплый загрязненный воздух поднимается, ветер уносит дым, и город получает хотя бы какое-то обновление. Здесь сработала обратная ловушка. У земли лежал холодный тяжелый воздух, а выше оказался более теплый слой. Он стал крышкой. Это называется температурной инверсией, но проще представить кастрюлю, которую накрыли и забыли на огне. Только внутри были улицы, дома, легкие людей и выбросы металлургического и цинкового производства. Трубы продолжали выбрасывать смесь газов и частиц, а штиль не давал ей уйти. Сернистые соединения, пыль, втористые вещества – все это накапливалось у земли. Самое неуютное в этой истории – то, что никто не видел отдельную ядовитую струю. Не было одного черного облака, на которое можно показать пальцем. Был просто воздух, который с каждым часом становился хуже и оставался там, где люди дышали. Через несколько дней этот туман уже нельзя было назвать погодой. Видимость падала так сильно, что машины двигались медленно, с открытыми дверцами, чтобы водитель видел край дороги. Врачи и пожарные развозили кислород, заходили в дома, искали тех, кто не мог сам дойти за помощью. У пожилых и у людей с больными сердцем или легкими запас прочности закончился первым. В конце октября 1948 года в Доноре умерли около 20 человек, а тысячи заболели. И вот здесь фотография становится медицинским документом. Серый слой на улице совпадает с картой симптомов. Где воздух стоял гуще, там тяжелее дышали. Где дома были ниже в долине, там опасность держалась ближе к земле. Дождь и смена погоды в итоге помогли рассеять смог, но это было позднее облегчение, не решение. Город увидел, что заводской дым может убивать не только у трубы, и не сразу. Он может стать средой, в которой обычный вдох превращается в риск. После доноры санитарной службы уже не могли смотреть на такой туман, как на бытовую неприятность. Начались обследования, опросы семей, сопоставление адресов, болезней и погоды. Речь шла не только о том, сколько дыма выпускал завод, а о том, что делал с этим дымом сам ландшафт. Долина, штиль и инверсия превратили город в камеру с плохой вентиляцией. Эта история стала одной из тех, что помогли американской экологической медицине говорить жестче. Воздух можно измерять, выбросы можно связывать с симптомами, а фотография улицы иногда показывает больше, чем красивые графики. Важно, что беда не выглядела как взрыв. Она выглядела как привычная серая осень. Люди опоздали именно потому, что туман казался знакомым. На старом снимке донора дымовые шлейфы не поднимаются вверх. Этого уже достаточно, чтобы стало холодно. А дальше предупреждение будет не в дыму, а в переполненной палубе речного парохода. История номер 13 начинается с фотографии, где беда уже стоит на палубе, но еще притворяется возвращением домой. Пароход «Султана» у берега, Миссисипи светлое, небо спокойное, на каждом ярусе люди. Не несколько пассажиров, не толпа у трапа, а сплошная темная масса шинелей и кепи. Это солдаты Союза, недавно освобожденные из лагерей военнопленных. Они пережили войну, болезни, голод, ожидание обмена. Теперь им нужно только добраться домой. Поэтому снимок легко принять за счастливую отправку. Наконец-то река, пароход, движение на север. Но если задержаться на кадре, настроение меняется. Судно рассчитано на совсем другой вес и совсем другое число людей. Палубы не просто полны, они забиты до невозможности. Самое главное предупреждение тут не спрятано в темном углу, оно на виду. Просто в тот момент его называли удачной загрузкой. За этой плотной толпой стояла не только спешка конца войны. Стояли деньги и бумажные решения. Армия платила за перевозку людей, и каждый дополнительный солдат на борту превращался в доход. Вокруг таких рейсов крутились договоренности, просьбы, подозрения о взятках, и часть обвинений потом так и останется спорной. Но механизм стимула был простым. Чем больше людей увезешь, тем выгоднее рейс. У «Султаны» была еще одна деталь, менее заметная на фотографии. Перед отправкой один из котлов дал течь. Полноценный ремонт занял бы время, а время означало потерять груз пассажиров. Поэтому сделали срочную заплату. Для речного парохода это не мелочь.
Котел держит пар под давлением, а внутри ему нужна вода, закрывающая горячий металл. Если судно перегружено, если оно кренится, если вода в котле уходит от части поверхности, металл перегревается. Потом вода возвращается, и давление может прыгнуть так, что железо уже не спорит. Ночью, после выхода из Мемфиса, люди спали где могли. На палубах, у проходов, плечом к плечу, на вещах и одеялах. Весенний разлив делал реку широкой и холодной. До дома оставалось меньше, чем до всех прошлых испытаний, и именно поэтому картина особенно жестокая. Ранним утром 27 апреля 1865 года котлы Султаны взорвались. Сначала удар, потом пар, огонь, щепки, железо, обрушившиеся палубы. Те, кто секунду назад лежал в потной толпе, оказались среди дыма и кипятка или в темной воде Миссисипи. У многих не было сил плыть. Многие вообще не понимали, куда двигаться. Судно горело, люди кричали, течение уносило обломки и тела. В такой перегрузке даже спасение становится тесным. Невозможно быстро выбраться с палубы, когда каждая доска занята человеком. То, что на фотографии выглядело как множество спасенных солдат, в момент взрыва стало ловушкой. Погибли, по разным подсчетам, больше 1000 человек. Многие из них уже прошли лагеря конфедерации и считали, что самое страшное позади. Расследования потом разбирали ремонт котла, перегруз, действия капитана Джеймса Касса Мейсона, роль армейских чиновников и сам порядок перевозок. Но наказание оказалось куда слабее самой катастрофы. Страна только что пережила убийство Линкольна и конец войны. Новости теснили друг друга, а речная гибель растворялась в общей усталости. Поэтому последняя фотография Султаны так важна. Она не дает спрятать причину в одной искре или одном плохом болте. На ней видно административное решение, превращенное в вес. Видно, как люди становятся расчетной строкой. Видно, что техника и бюрократия могут сломаться в одном и том же месте. Султана ушла от берега уже с предупреждением на борту. Оно было похоже на переполненную палубу. Следующая деталь будет меньше ладони, аптечный флакон с аккуратной этикеткой. История номер 14 начинается с флакона, который выглядит совершенно безобидно. Янтарное стекло, аккуратная белая этикетка, аптечная полка, теплый свет. Ни яд в подвале, ни подозрительная бутылка без названия, а лекарство с красивым словом «эликсир». В 30-е годы сульфаниламид был важной новинкой против бактериальных инфекций. Таблетки и порошки помогали, но их было неудобно давать некоторым пациентам, особенно детям. Жидкая форма оказалась хорошей идеей. Приятнее, проще, современнее. Компания Mass&Gill решила выпустить такой препарат. И вот здесь опасная деталь не бросается в глаза даже сейчас. На снимке флакона вы бы искали череп, странный осадок, предупреждение крупными буквами, но беда была растворена внутри. Буквально. Чтобы лекарство стало жидким, для него выбрали диэтиленгликоль. Сладковатый, удобный растворитель, который человеческие почки не прощают. Сегодня вопрос звучит почти нелепо. Как лекарство могло попасть к людям без проверки безопасности? Но закон тогда работал иначе. Старые правила боролись в первую очередь с подделками, грязью, неправильными заявлениями на этикетке. Они не давали ведомству полноценного рычага заранее требовать доказательств, что новый препарат в такой форме безопасен. Производитель мог проверить вкус, внешний вид, растворимость, стабильность. Этого оказалось катастрофически мало. Диэтиленгликоль делает раствор красивым и ровным, но в организме превращается в удар по почкам. Сначала человек может думать, что болезнь просто идет тяжело. Потом появляются боль, тошнота, слабость, мочи становится мало, и врачи видят отказ органов, который не похож на обычное течение инфекции. Самое страшное, что флакон в руках родственника выглядел как помощь. Его давали потому, что доверяли аптеке, врачу, этикетке и самому слову «лекарство». Закон еще не успевал за этим доверием. Когда смерти стали связывать между собой, история превратилась в гонку по адресам. Флаконы уже разошлись по разным штатам. Инспекторы ехали в аптеки, поднимали накладные, искали покупателей, уговаривали вернуть бутылочки, которые стояли дома на полках. Врачи сообщали о похожих симптомах, и картина складывалась быстро и страшно. Детям и взрослым давали препарат от инфекции, а они умирали от растворителя. Всего жертв оказалось больше 100. Для американского лекарственного ведомства самым горьким было не только число погибших. Формально зацепка нашлась в слове «эликсир», потому что по правилам оно предполагало спиртовую основу, а в этом препарате ее не было. То есть государство могло действовать из-за неверного слова на этикетке, но не потому, что опасный состав не прошел нормальную проверку до продажи. Согласитесь, от этого становится особенно неуютно.
Главная улика была не самой главной причиной. После этой истории общественное возмущение уже нельзя было успокоить техническими объяснениями. В 1938 году в США приняли новый закон о пище, лекарствах и косметике. Для лекарств это стало резким поворотом. Безопасность нужно было подтверждать до выхода на рынок, а не выяснять по больничным палатам. Сульфаниламид сам по себе не был главной проблемой. Проблемой стала уверенность, что удобная форма и аккуратная упаковка могут заменить испытания. Маленький флакон из аптеки показывает, как опасна бывает нормальность. Полка чистая, этикетка ровная, препарат современный, врачебная надежда настоящая. И все равно внутри может быть выбор, который никто вовремя не проверил. Поэтому слово «эликсир» вошло в дело как юридическая ниточка, но память держится за другое. За растворитель без предупреждения, за доверие, которое выпили из ложки. В следующей истории бутылка сменится сварным швом, а крошечная деталь окажется на ноге огромной морской платформы. История номер 15 начинается не с волны, а с маленькой железки на огромной ноге. Северное море, белая полупогружная платформа Александр Кьеланд, массивные колонны, раскосные трубы, серо-зеленая вода внизу. На таких конструкциях все выглядит чрезмерно прочным. Толстый металл, большие сварные узлы, промышленная геометрия без лишней красоты. Платформа служила жильем для рабочих рядом с нефтяным месторождением. После смены люди ели, отдыхали, писали домой, смотрели телевизор. Обычный вечер на море, насколько он вообще может быть обычным. И где-то на одной из раскосных труб был приварен небольшой кронштейн для оборудования. Деталь второго порядка, ни опора, ни колонна, ни главный элемент, на который смотрят посетители. На инженерной фотографии она кажется почти мусором на фоне гигантской конструкции. Но именно там металл начал проигрывать. Не сразу. Тихо, волна за волной. Полупогружная платформа держится не как каменный дом, она работает вместе с морем. Волна поднимает, отпускает, дергает, слегка изгибает металл. Один такой цикл ничего не значит. Тысячи и тысячи циклов уже значат многое. Усталостная трещина любит места, где напряжение собирается в узкую зону. Сварной шов рядом с приваренным кронштейном как раз может стать таким местом, особенно если форма узла неудачна или контроль не увидел дефект. Трещина не обязана быть широкой, она может ползти под краской, начинаться от края шва, расти медленно и выглядеть несущественно, пока оставшаяся часть трубы еще держит нагрузку. В этом и коварство морских конструкций. Опасность не всегда приходит как шторм с огромной волной. Иногда она приходит как обычная эксплуатация, повторенная слишком много раз. Поэтому неразрушающий контроль, ультразвук, магнитные методы, внимательный осмотр швов не роскошь. Это способ услышать металл до того, как он заговорит громко. Вечером в марте 1980 года раскос с маркировкой D6 разрушился. Дальше события пошли быстро, потому что одна труба на такой конструкции не живет отдельно от остальных. Нагрузка перераспределилась, соседние элементы начали сдаваться, одна из опор потеряла связь с системой. Платформа резко получила большой крен. Для людей внутри это было не как медленное покачивание корабля. Пол ушел из-под привычного угла, мебель поехала, двери стали тяжелыми, коридоры превратились в наклонные шахты. Кто-то добирался к спасательным средствам, кто-то хватался за поручни, кто-то уже понимал, что тренировки на ровной палубе и реальный крен – это разные вещи. Спасательные шлюпки и пути выхода оказались уязвимы именно тогда, когда были нужны больше всего. Платформа перевернулась. Погибли 123 человека. В море спаслись и были подняты 89. Маленький шов оказался началом огромного наклона. Расследование потом вернулось к той самой маленькой детали. Трещина началась в районе сварки кронштейна для гидрофона на раскосе. Второстепенное крепление создало место, где усталость металла получила удобный старт. Это не отменяло вопросов к проекту, проверкам, запасу прочности и спасательным процедурам. Наоборот, авария показала, что в море нельзя делить детали на важные и почти неважные слишком уверенно. Если маленький узел меняет напряжение в большой трубе, он уже часть главной конструкции. После гибели Александра Кьеланда пересматривали осмотры морских платформ, требования к сварным узлам, устойчивость поврежденной конструкции и эвакуацию при сильном крене. Людей нужно спасать не в идеальной учебной картинке, а в момент, когда палуба стала стеной. На фотографии платформы белые опоры выглядят непобедимыми, но взгляд теперь цепляется не за них. Он ищет крошечный кронштейн.
Иногда самое слабое место слишком мало, чтобы его уважали вовремя. История номер 16 начинается как снимок перед хорошим днем. Люди стоят на палубе в шляпах, женщины в светлых блузках прижимают сумочки, кто-то повернулся к берегу, будто ищет знакомых в толпе. Пароход еще не вышел в озеро. Вода спокойная, причал рядом, город совсем близко. И все же, если смотреть на фотографию уже после беды, в ней появляется странная неловкость. Корпус будто не совсем ровно сидит в воде, палуба чуть уходит в сторону. Не так, чтобы кто-то бросился бежать, скорее так, что глаз сперва прощает этот перекос. Чикаго, утро июля 1915 года. Рабочие семьи компании Western Electric собираются на большой пикник. Для них это не морское приключение, а выходной с музыкой, едой и прогулкой. Пароход Eastland стоит у берега, как огромная темная сцена. Люди поднимаются наверх, занимают места, машут с палубы. Тревожная деталь в том, что судно уже начало говорить своим корпусом. Только почти никто не умел читать этот язык. Чтобы понять этот крен, важно забыть привычную картинку кораблекрушения. Здесь не было шторма, айсберга или пробоины в борту. Опасность сидела в распределении веса. Судно держится уверенно, когда после наклона оно само стремится вернуться обратно. Для этого центр тяжести должен быть достаточно низко, а форма корпуса должна давать возвращающее усилие. Инженеры называют это остойчивостью, но смысл простой. Если тяжелое оказывается слишком высоко, корабль становится похож на человека с грузом над головой. Он еще стоит, но любая толпа, любой поворот, любая вода внутри начинают спорить с равновесием. У Исланда и до этого была неприятная репутация. Он мог заметно крениться, когда пассажиры собирались на одном борту. К этому добавились спасательные шлюпки и плоты, которые требовали новые правила. Сама идея была разумной, людей надо спасать. Но железо, дерево и крепления не исчезают из веса. Они ложатся наверх, туда, где каждый лишний килограмм делает судно капризнее. А внизу еще были балластные танки. Вода в них должна была помогать равновесию, если ею управляют точно. Если нет, она превращается в еще одного пассажира, который бегает внутри корпуса. На причале утро продолжалось как обычно. Билеты проверяли, люди проходили на борт, оркестр и еда где-то впереди обещали праздник. Потом крен стал заметнее. Сначала это могло выглядеть почти бытовой неудобицей, как наклонившийся пол в старом доме. Кто-то переступил ближе к стенке, кто-то схватился за поручень. Но на судне такая мелочь быстро меняет масштаб. Люди инстинктивно смещаются. Вода в танках переливается, верхние палубы тянут в ту же сторону. Возвращающей силы уже не хватает. Истленд не уходит вдаль, он начинает заваливаться у самого берега. Это самое жуткое в этой истории. Земля рядом. Можно видеть дома, причальные канаты, лица людей на набережной. Но внутри наклоненного корпуса расстояние до спасения становится огромным. Мебель и пассажиры скользят, окна превращаются в выходы для одних и ловушки для других, лестницы перестают быть лестницами. Когда судно легло на бок, часть людей оказалась в темных помещениях ниже палубы. Речная вода вошла туда быстрее, чем снаружи успели понять, насколько все серьезно. После этого утренний снимок перестал быть семейной открыткой, его начали читать иначе. Вот переполненная верхняя палуба, вот высокий груз спасательного оборудования. Вот корпус, который уже не выглядит уверенным. В катастрофе погибло 844 человека, хотя пароход не успел выйти в озеро. Для инженеров это стало жестким напоминанием. Безопасность нельзя добавлять как украшение сверху. Шлюпка спасает только тогда, когда ее вес не помогает перевернуть судно. Балласт помогает только тогда, когда вода внутри не ухудшает остойчивость. А правила помогают только тогда, когда смотрят на весь механизм, а не на одну хорошую идею. В судах и расследованиях спорили о вине, о капитане, о владельцах, о проверках, но фотография сохранила более тихую улику. На ней не видно катастрофы, зато видно условия, при котором она стала возможной. Праздничная толпа стояла на палубе, а задача уже была почти проиграна. Следующая тревожная деталь будет намного меньше корабля. Ее можно было принять за нитку. История номер 17 выглядит почти слишком аккуратно. На чистом фоне лежит маленькое медицинское устройство из кремового пластика. У него сложная форма, похожая то ли на щиток, то ли на насекомое из лабораторного набора. А сбоку тянется тонкая темная нить. В рекламном буклете она не пугает, наоборот, она выглядит как удобная мелочь, как хвостик, за который врач потом сможет проверить или удалить устройство. Вот в этом и ловушка кадра. Самая важная часть не бросается в глаза. Она не острая, не ржавая, не выглядит грязной, просто нить.
В начале 70-х контрацепция для многих женщин обещала больше свободы и меньше страха перед незапланированной беременностью. Внутриматочное устройство оказалось современным решением. Поставили один раз, и оно работает без ежедневных таблеток. Буклеты показывали чистоту, контроль, медицинскую уверенность. Только позже в судебных залах эту же фотографию рассматривали совсем иначе. Люди смотрели уже не на форму щитка, а на плетение хвостика. В кабинете все могло звучать спокойно. Врач объясняет, что устройство помещается в матку, а тонкая ниточка остается ниже, чтобы потом его можно было найти. Для пациента это не инженерная лекция, а вопрос доверия. Если предмет медицинский, стерильный и одобренный для продажи, кажется, что главные опасности уже проверены. Но в США того времени медицинские устройства проходили совсем не такой жесткий путь, как лекарства. До реформ середины 70-х в регулировании оставались большие щели. Производитель мог быстрее вывести изделия на рынок, а серьезные вопросы иногда догоняли его уже после 1000 установок. У Далконшилда были сторонники, агрессивное продвижение и обещания высокой надежности. Но хвостовая нить стала слабым местом именно потому, что она соединяла две среды, которые организм обычно старается разделять. Внутри матки нужна особая защита от инфекции, а нить проходит через шейку матки наружу. Если она гладкая и цельная, риск один. Если она многоволоконная, внутри появляются узкие дорожки. Здесь начинается неприятная физика, очень простая и поэтому такая убедительная. Многоволоконная нить похожа не на один гладкий волосок, а на крошечный пучок. Между волокнами остаются микроскопические промежутки. Жидкость умеет подниматься по таким промежуткам сама, без насоса. Это называется капиллярным эффектом. В судебных спорах часто говорили о действии фитиля. Материал тянет влагу по себе, а вместе с ней могут двигаться бактерии. Не надо представлять это как открытую трубу. Опасность тоньше. Канал маленький, но он постоянный, теплый и находится там, где ошибка стоит дорого. Женщины жаловались на воспаление, боли, тяжелые инфекции, потерю возможности иметь детей. Были и случаи септических осложнений во время беременности. Компания спорила, эксперты спорили, причины в отдельных историях могли быть сложными. Но плетеная нить снова и снова возвращалась в центр разговора. Она была видимой деталью, которую реклама показывала без тревоги, а потом именно она помогала объяснить путь вреда. Когда дела дошли до массовых исков, маленький хвостик перестал быть дизайнерской мелочью. Он стал вопросом к производителю, к врачам, к регуляторам и к самой идее быстрого медицинского рынка. A.H. Robbins столкнулась с огромным числом претензий и в конце концов с банкротной процедурой, после которой выплаты пострадавшим шли через специальный механизм. Для многих женщин это была не абстрактная юридическая победа, а годы боли, операций, писем, экспертиз и попыток доказать, что их травма не выдумана. В этой истории особенно тяжело то, как чисто все выглядело в начале. Кремовый пластик, ровный фон, уверенный буклет, обещание контроля. Но устройство внутри тела не прощает деталей, которые в рекламе выглядят аккуратно. Материал, форма и путь нити могут быть такими же важными, как громкое медицинское обещание. Фотография не скрывала хвостик, она просто не объясняла, что он умеет делать. В следующей истории тревожная линия будет уже не ниткой, а крышей над тысячами кресел. История номер 18 висит над пустыми креслами. Матч уже закончился, болельщики расходятся, уборщики собирают стаканы, а под потолком остается темная линия огромной крыши. Она кажется обычной. Большие здания редко выглядят идеально ровными, особенно если смотреть снизу через желтый свет арены. Но через несколько часов эта линия станет главным вопросом. Не почему крыша упала, а почему ее форма не остановила людей раньше. Хартфорд, зима 1978 года. На арене недавно сидели тысячи зрителей. Снаружи шел мокрый снег, тяжелый, липкий, совсем не кинематографичный. Внутри все было знакомо: табло, трибуны, шум после игры, двери на улицу. Никакой толпы в панике, никакого треска над головами в момент последнего броска. Именно поэтому фотография пустого зала так неприятна. Она показывает не катастрофу, а время, когда катастрофа уже готовилась, но еще выглядела как незначительный прогиб металла. Крыша была не просто набором балок. Это была пространственная рама, большая стальная сетка, где множество элементов держат друг друга. Такая конструкция красива для инженера. Легкая, широкая, без леса колонн посреди арены. Нагрузка должна расходиться по узлам, как усилия по натянутой сети. Но здесь есть тонкость. Если расчетная модель слишком уверена в себе, она может увидеть идеальную систему там, где реальный металл живет грубее.
Узлы имеют размеры, соединения не абсолютно волшебные, элементы могут стоять с небольшими смещениями, а сжатая деталь не любит, когда ее заставляют быть сильнее, чем она есть. Компьютерный расчет тогда звучал почти как печать будущего. Машина посчитала, значит можно доверять. На деле компьютер только быстро повторяет то, что в него заложили. Если в модели неверно поняли работу рамы или нагрузку, красивый распечатанный результат не укрепляет ни одного болта. Прогиб был языком конструкции. Он говорил, что реальная крыша спорит с расчетной. Ночью снег продолжал давить сверху. Сам по себе он не обязан быть убийцей здания. Хорошая крыша как раз и существует для того, чтобы держать ожидаемые зимние нагрузки. Но если часть элементов уже работает на пределе, добавочный вес становится последним аргументом. Сжатые стальные детали могут не рваться, как веревка. Они теряют устойчивость, их ведет в сторону, они выгибаются, и нагрузка тут же переходит к соседям. Те тоже не готовы. Получается короткая цепная реакция, только без огня и взрыва. Около 4 утра крыша Хартфордского общественного центра рухнула. Можно представить этот звук. Не один удар, а тяжелое складывание большой металлической системы, которая несколько лет изображала спокойствие. Балки пошли вниз, настил провалился. Снег и обломки посыпались в чашу арены. Если бы это случилось во время игры, история была бы другой. Но отсутствие зрителей не отменяет главного. Металл предупредил формой, а люди приняли форму за допустимую особенность. Расследование после обрушения разобрало не только снег, но и путь решения. Как считали, кто проверял, почему независимая инженерная проверка не поймала слабое место. В отчетах говорили о расчетной модели, о недооцененных усилиях, о потере устойчивости элементов и о том, что наблюдаемый прогиб нельзя было списывать на норму без серьезного вопроса. Это не история против компьютеров. Наоборот, сложные здания без расчетов невозможны. Но расчет не заменяет человека, который смотрит на металл, задает неприятные вопросы и просит другого инженера проверить выводы. У этой фотографии странная мягкость. Пустые трибуны, свет, тишина после игры и вверху линия, которую хочется выпрямить взглядом. Не получается. Крыша уже показывала, что бумажная уверенность и реальная форма разошлись. Иногда тревожная деталь не кричит, она просто провисает над головой. Дальше будет другой перегруженный пейзаж. Рельсы, провода и красный огонь, который вроде бы был виден. История номер 19 начинается не с удара, а с маленькой красной точки. Она горит над путями, как и должна. Формально сигнал виден. Вот рельсы, мокрые после лондонского утра. Вот серые порталы, провода, мачты, соседние лампы, стрелки, изгибы пути. А теперь попробуйте на секунду занять место человека в кабине. Поезд только ушел от Паддингтона. Вокруг одна из самых сложных горловин на британской железной дороге. Линии расходятся и пересекаются, сигналы стоят группами, каждый относится к своему пути, а времени на чтение мало. Красный огонь не исчез, он не погас, он просто оказался среди такого количества железнодорожных знаков, что вопрос стал другим, что именно успел понять машинист. В октябре 1999 года молодой водитель пригородного поезда прошел сигнал СН-109 на запрещающий. Дальше две траектории начали сходиться там, где им нельзя было встретиться. Железнодорожный сигнал кажется простой вещью, только с подформы. Красный значит стой, зеленый значит можно. Но в кабине важен не один цвет, а вся сцена. На какой мачте лампа, какой путь она прикрывает, что перед ней было на предыдущих сигналах, как быстро меняется перспектива, насколько хорошо водитель знает этот участок. В районе Ледброк-Гроув сигнал SN-109 стоял на портале среди других сигналов, и его уже раньше считали проблемным. Были случаи, когда его проезжали на красный. Это не оправдание ошибки, а предупреждение о системе. Если один и тот же сигнал снова и снова читают неправильно, надо смотреть не только на людей, но и на среду. Молодой машинист был недавно подготовлен к самостоятельной работе. Обучение, маршрутная практика и проверка знания пути стали частью последующих вопросов. Человек в кабине не решает задачу в тишине. Он ведет тяжелый поезд, слушает приборы, держит скорость, смотрит вперед и одновременно выбирает важное из лишнего. Есть еще одна неприятная деталь. На железной дороге нельзя строить безопасность только на том, что человек обязательно заметит правильную лампу. Усталость, неопытность, сложный фон, похожие сигналы и несколько секунд сомнения уже достаточно опасны. В Британии тогда применялись предупреждающие системы, но они не всегда принудительно останавливали поезд после проезда на красный. Предупреждение можно подтвердить, и поезд продолжит движение. Более сильная автоматическая защита существовала не везде и не для всех маршрутов.
Так, красный сигнал оставался последним барьером, который должен был быть прочитан человеком в перегруженном пейзаже. После проезда СН-109 пригородный поезд оказался на пути встречного скоростного состава. Для пассажиров внутри это еще было обычное утро. Кто-то держал газету, кто-то смотрел в окно, кто-то думал о работе. Снаружи же рельсы уже свели два поезда в одну точку. В такие секунды железная дорога перестает быть расписанием и становится геометрией, где ошибка занимает место в пространстве. Столкновение у Лебро-Гроув было жестоким. Металл вошел в металл, начался пожар, люди в вагонах за несколько секунд потеряли обычное утро. Погиб 31 человек, многие получили тяжелые травмы. Но самое важное в последующем расследовании было не свести все к одной фразе про невнимательного машиниста. Доклад лорда Каллена и другие проверки рассматривали сигнализацию, видимость, обучение водителей, управление риском и автоматическую защиту поездов. После таких катастроф меняют не только инструкции, но и саму философию барьеров. Если сигнал труден для чтения, его надо переставлять, выделять, дополнять защитой. Если новичок может оказаться один на сложнейшем участке, надо спрашивать, как его учили. Красный огонь на фотографии не был тайным. Он был там. И от этого кадр еще тревожнее. Иногда опасность не прячется в темноте. Она стоит на виду, но вокруг нее слишком много шума. В следующей истории шум будет курортным. Огни, семьи, прозрачные стены и материал, который выглядел почти празднично. История номер 20 сначала похожа на рекламную открытку отпуска. Морской курорт, вечерний свет, семьи с детьми, большое здание, которое должно было казаться веселым и современным. Саммерленд в Дугласе на острове Мэн выглядел не как каменный театр и не как мрачный зал. Он был легкий, прозрачный, почти летний по самому устройству. Янтарные панели ловили свет, внутри обещали бассейны, игры, кафе, музыку и прогулку под крышей, если погода у моря испортится. Опасная деталь на фотографиях не пряталась в подвале, она была на фасаде. Эти светлые пластиковые панели выглядели безобидно, потому что зритель видит в них праздник – тепло, цвет, воздух. Но пожар смотрит на материал иначе. Ему не важно, насколько современно выглядит стена. Ему важно, горит ли она, как она плавится, дает ли дым и есть ли за ней пустоты, по которым пламя может бежать быстрее людей. Архитектура начала 70-х любила легкость. Меньше тяжелой кладки, больше панелей, света и больших внутренних пространств. Для курортного комплекса это звучало идеально. Люди приходят отдыхать, им не хочется чувствовать себя в бункере. Но общественное здание должно быть честным в момент пожара. Оно должно замедлять огонь, давать ясные выходы и быстро говорить людям, что пора уходить. В Саммерленде несколько решений сложились неудачно. Акриловые панели типа Aura Glass могли загораться и плавиться, облицовка и полости помогали огню подниматься. Большие открытые пространства и переходы давали дыму путь к людям, а система оповещения и организация эвакуации оказались не такими быстрыми и понятными, как требовалось. Вечером августа 1973 года небольшой огонь возник снаружи, у части комплекса рядом с киоском. По размеру начала это еще не выглядело как катастрофа. Вот где становится неуютно. Бедствие выросло не из величины первой искры, а из того, что она встретила. Когда огонь добрался до подходящего материала, темп изменился. Пластик не вел себя как спокойная наружная стенка. Он мог гореть, размягчаться, падать горящими каплями и открывать новым участкам доступ к пламени. Пустоты за облицовкой работали как скрытые коридоры. Снаружи человек еще мог видеть отдельный очаг, а внутри здание уже начинало наполняться дымом и жаром. Для отдыхающих это особенно опасная ситуация. Они пришли не на тренировку по эвакуации. У них дети, мороженое, сумки, билеты, усталость после пляжа. Первые минуты многие пытаются понять, серьезно ли это. Если музыка играет, если персонал сам не уверен, если выход не очевиден, люди теряют драгоценное время. В таких зданиях маршрут спасения должен быть простым, как стрелка рукой. Туда, сейчас, без сомнений. В Саммерленде часть путей оказалась запутанной, перегруженной или недоступной в нужный момент. Пламя поднялось по фасаду быстрее, чем обычный вечер успел превратиться в организованный уход. Пожар в Саммерленде унес 50 жизней. Это число трудно соединить с тем, как невинно выглядели довоенные по настроению фотографии курортного павильона. Прозрачные стены, вечерний свет, дети у входа. Но именно поэтому они так важны. Они показывают, что опасность общественного здания часто находится не в одном злодейском действии, а в цепочке решений.
Какой материал поставили на фасад, есть ли пустота за ним, кто и когда включает тревогу, понятно ли человеку, куда бежать, открыт ли выход, который на плане выглядит спасением. После трагедии Саммерленд стал болезненным уроком для острова Мэн и для всех, кто проектирует места массового отдыха. Красивое здание не обязано быть опасным, но если красота держится на горючей оболочке и неясной эвакуации, праздник становится зависим от первой маленькой искры. На старых снимках прозрачная стена все еще светится мягким янтарным цветом. Теперь этот цвет читается иначе. История номер 21 начинается с кадра, который почти успокаивает. Итальянские Альпы, лето 1985 года. Зеленая долина, белые дома, гостиницы, дорога вдоль ручья, а выше, на склоне над ставой, лежат два ровных серых прямоугольника. С воздуха они похожи на аккуратные террасы, будто кто-то сделал пару хозяйственных прудов и забыл их покрасить в нормальный цвет. Никакого огня, никакого обвала, только два плоских пятна рядом с рудником Приставель. И вот здесь становится неуютно. Для обычного глаза это промышленная мелочь, где-то выше деревни. Там нет человека для масштаба, нет таблички «Опасно», нет красной линии. Для человека, который понимает хвостовые дамбы, такой снимок уже задает плохой вопрос. Почему столько мокрой серой массы стоит над живой долиной, как будто ее держит не сооружение, а привычка? Внизу люди приезжали отдыхать, открывали окна, слышали горную воду. Наверху копилась не вода для красоты. Там лежали отходы после обогащения руды, размолотые почти в муку и смешанные с водой. Хвостохранилище легко принять за пруд, но это обман зрения. В пруду главная чаша и вода. Здесь главное мелкая пульпа, дамба, дренаж и то, как дамбу наращивали. Когда из породы забирают полезный минерал, остаток не исчезает, его гонят по трубам в виде жидкой каши. Частицы оседают, вода должна уходить, а берег постепенно поднимают выше. Если берег строят по верховой схеме, новый вал опирается не только на крепкое основание, но и на старые отложения. А старые отложения могут быть рыхлыми и мокрыми. Важная вещь. Опасность часто сидит не на поверхности, а между зернами. Вода внутри давит на них, снижает трение, и масса, которая вчера казалась твердой, начинает вести себя как густая жидкость. Поэтому серые террасы на снимке были не просто цветом. Они подсказывали, что над деревней стоит тяжелая суспензия, а ее спокойствие зависит от труб, уклонов, контроля и честных измерений. Стоит ошибиться с отводом воды, и дамба уже держит не сухой грунт, а давление изнутри. 19 июля тишина закончилась очень быстро. Верхняя дамба потеряла устойчивость, и это не было похоже на медленную протечку садового пруда. Сначала сдвинулся край, потом вся мокрая масса получила выход. Она ударила по нижнему бассейну, а тот был не запасной стеной, а такой же частью хрупкой системы. Нижняя дамба не выдержала. В долину пошел поток хвостов, воды, камней и обломков. Он не выбирал русло аккуратно. Он бежал там, где была улица, сад, гостиничный двор, мост. Человек внизу мог услышать глухой нарастающий шум и еще не понять, что это не гроза и не обычный паводок. Несколько минут, и серые площадки с аэрофотоснимка превратились в лавину грязи. Белые дома, которые на мирном кадре казались слишком далеко от рудника, оказались прямо на пути. В таких авариях страшна не только высота дамбы, страшна смесь. Мелкие частицы держат воду, вода тащит частицы, и поток не останавливается, как обычная осыпь. Он идет плотной массой, пока склон и долина отдают ему дорогу. Погибли 268 человек. Потом будут разборы, отчеты, суды, память о долине Става и отдельный, очень упрямый вывод. Это не была горная прихоть. Это был промышленный объект, который требовал наблюдения, дренажа, расчетов и права остановить работу, если признаки идут не туда. Хвостовая дамба должна говорить приборами задолго до того, как заговорит шумом. Уровень воды, паровое давление, состояние откоса, качество наращивания – все это скучные слова только до первого обвала. После Ставы такие хранилища стали смотреть иначе. Не как дальний технический двор рудника, а как сооружение, от которого зависит жизнь ниже по склону. На старых снимках два серых бассейна выглядят почти геометрически красиво. Именно в этом и ловушка. Риск редко выглядит как риск, если его подровняли бульдозером и сняли с большого расстояния. В следующей истории предупреждение будет меньше ладони. Мокрое пятно на новой дамбе, которое сначала тоже можно было принять за обычную неприятность. В истории номер 22 тревога начинается не с трещины через всю стену. На фотографии у новой земляной дамбы в Айдахо видно темное мокрое пятно, низко на откосе.
Рядом стоят пикапы, люди смотрят вверх, кто-то пытается понять, откуда идет вода. Сама дамба огромная, светлая, почти гладкая, и издалека кажется, что такая масса земли не может проиграть маленькой струйке. Но это первое заполнение водохранилища. Вода за стеной поднимается впервые и проверяет все, что было скрыто в проекте. В скале, в глине, в швах между зонами насыпи. Ниже по течению обычный сельский день. Поля, дороги, дома, где никто не должен каждую минуту смотреть на плотину. И все же темная отметина уже меняет смысл кадра. Красивый фасад говорит «сооружение стоит». Мутная вода у основания отвечает «внутри что-то движется туда, куда не должно». И это еще страшнее, потому что снаружи почти ничего не видно. Земляная дамба не работает как бетонная стена, ее сила в слоях. Где-то находится плотное ядро, которое должно задерживать воду. По бокам лежат более крупные материалы, которые дают вес и устойчивость. Дренаж и фильтры должны выпускать воду так, чтобы она не уносила грунт. Если эта логика нарушается, начинается внутренняя эрозия. Сначала вода находит маленькую дорожку, трещину, плохо уплотненное место, контакт с береговой скалой. Потом она несет с собой самые мелкие частицы. Канал расширяется, поток становится сильнее. Еще больше частиц уходит. Это называют трубчатым размывом, и название звучит слишком спокойно для процесса, который может съесть плотину изнутри. Поэтому инженер смотрит не просто на мокрое пятно, он смотрит на цвет воды. Если вода мутная, значит она уже несет тело дамбы наружу, не влагу, грунт. При первом наполнении такой сигнал особенно важен. Сооружение впервые получает полный напор и не имеет права притворяться здоровым. В тот день люди пытались бороться с тем, что видели. К мокрому месту подъезжала техника, к откосу подвозили камень, кто-то рассчитывал, что тяжелый материал прижмет выход воды и остановит размыв. На первых минутах это кажется разумным. Есть дырка, засыпь дырку. Но внутри дамбы уже работала другая геометрия. Вода не просила разрешения у поверхности. Она шла по своему каналу, расширяла его с каждой порцией вынесенного грунта, а снаружи это проявлялось все более грязной струей и провалами. Потом откос начал проседать. Маленькая отметина превратилась в рану, через которую стало видно, что стена теряет себя. Представьте секунду у подножия. Перед вами гора насыпи, а в ней вдруг появляется темная пасть, и поток не уменьшается, а растет. Когда прорыв раскрылся, водохранилище получило выход в долину. Земляная стена перестала быть стеной. Внизу успели предупредить многих, и это спасло большое число людей. Но долина все равно получила удар. Дома, мосты, фермы, скот, дороги, 11 погибших и ущерб, который потом будут считать годами. После Титона инженеры снова и снова возвращались к скучным словам. Геология основания, трещины в скале, фильтры, контроль первого наполнения, независимая проверка. У земляной дамбы нет роскоши красивого вида, если внутри вода нашла обходной путь. Маленькая темная отметина на фотографии важна именно потому, что она не выглядит как катастрофа. Она похожа на мокрую землю после дождя, на бытовую проблему, на то, что можно закрыть ковшом. Но дамба говорила на своем языке. Мутная протечка означала «меня уже выносит наружу». Следующая история покажет другую инженерную ловушку. Там опасность пряталась не в воде, а в аккуратно уложенном проводе. История номер 23 выглядит странно, тихо, если искать в ней главный кадр. Ни искры, ни пламя, ни разорванный металл. Тесный сигнальный шкаф в Южном Лондоне, ряды реле, жгуты проводов, аккуратная техническая теснота. Где-то среди этих жил оставлен лишний провод, и именно он помогает поезду увидеть зеленый свет там, где впереди уже нет безопасного пути. Декабрьское утро, мокрые рельсы, пригородные электрички идут к Лондону плотным потоком. В вагонах люди читают газеты, держат портфели на коленях, смотрят в запотевшие окна. Железная дорога для пассажира устроена просто. Если поезд едет, значит система знает, что делает. Машинист тоже не гадает по настроению рельсов. Он смотрит на сигнал. Зеленый – можно двигаться, красный – нельзя. И вот самая неприятная мысль. Опасность в Клэпхэме началась там, где все должно было быть самым строгим и проверенным. Железнодорожная сигнализация строится на жесткой идее. Если что-то ломается, система должна уходить в запрет, а не в разрешение. Потерялся ток, оборвался контакт, реле не встало как надо. Лучше показать красный и задержать поезда, чем подарить уверенность там, где ее нет. Это называют отказом в безопасную сторону. Но такая логика живет не сама по себе. Ее поддерживают схемы, бирки на проводах, приемка работ, отдых людей и скучная проверка каждого соединения. Перед аварией в Клэпхэме шли работы по обновлению сигнализации. Старые провода нужно было убрать или надежно изолировать.
Новые подключить так, чтобы реле не могло получить ложную команду. На бумаге это процедура. В тесном шкафу это десятки похожих жил, неудобная поза, ночные смены, усталость и соблазн поверить, что если все выглядит аккуратно, значит все правильно. Вот тут аккуратность и обманула. Оставленный провод не выглядел как злодейская деталь. Он не искрил и не висел поперек прохода. Он просто оказался там, где не должен был работать, и в нужный момент смог подать питание в обход нормальной логики. Реле получило обманчивый сигнал, а дальше вся большая система заговорила неправильным голосом. Сигнал показал разрешение, хотя участок впереди не был свободен. Это называют опасным отказом. Техника ломается не так, чтобы всех остановить, а так, чтобы разрешить движение. Для машиниста зеленый свет не был подсказкой, он был приказом доверять пути. Поезд пошел вперед, догнал другой состав, а через мгновение в узком железнодорожном пространстве появилась еще одна электричка. Металл ударил металл. Утренние портфели, газеты, мокрые пальто – все это оказалось внутри события, которое началось не с скорости, а с одной незавершенной работы в шкафу. В аварии погибли 35 человек, сотни были ранены. Потом расследование разложит по столу не только провод, но и рабочую культуру вокруг него. Переработки, обучение, надзор, приемочные испытания, отношение к старым схемам. Это важный момент. Катастрофа не свелась к одному плохому движению руки. Лишний провод стал последней видимой деталью цепочки, где усталый человек работал в сложной системе, а система не заставила ошибку всплыть раньше. После Клэпхэма железная дорога получила жесткий урок о независимой проверке и о том, что безопасность нельзя держать на памяти монтажника. На фотографии релейный шкаф выглядит почти стерильно. Ровные ряды, чистые контакты, никаких следов паники. Но именно поэтому этот снимок так цепляет. Иногда опасная деталь не торчит наружу, она лежит в порядке, который никто не переспросил. Дальше будет дорога, где блеск на поверхности тоже приняли за обычную хозяйственную работу. История номер 24 начинается с блеска, который в маленьком городе можно было принять за порядок. Грунтовая дорога в Таймс-Бич пылит меньше, потому что по ней прошла цистерна и оставила влажную темную полосу. Для жителей это не выглядит как химическая загадка, это услуга. Пыль не летит в окна, машины не поднимают облака у домов, дети не возвращаются с улицы серыми по колено. В Миссури такая обработка оказалась простой хозяйственной вещью. Берут отработанное масло, распыляют по дороге, и рыхлая пыль прибивается к земле. На снимке все буднично. Низкие дома, почтовые ящики, летний воздух, дорога с масляной пленкой. Только позже этот блеск начнут читать иначе. Не как след ухода за улицей, а как след цепочки, где промышленные отходы, перевозчики, экономия и слабый контроль встретились прямо у жилых домов. Самое неприятное в этом кадре – его нормальность. Пылеподавление отработанным маслом работало потому, что масло липкое и дешевое. Но дешевизна становится опасной, если никто точно не знает, что именно находится в бочке. В ту цепочку попали отходы химического производства, загрязненные особо стойким диоксином. Важна не страшная аббревиатура, а поведение вещества. Диоксин не ведет себя как обычная грязь, которую можно смыть сильным дождем и забыть. Он плохо уходит, цепляется за почву, держится в органической пыли, может годами оставаться в местах, где его никто уже не ждет. Он опасен в очень малых количествах, потому что вмешивается в работу организма не как острая кислота на коже, а как долгий токсический след. Поэтому масляная пленка на дороге была удобной только в первый день. Она прибила пыль, да, но вместе с пылью она закрепила на улице то, что вообще не должно было покидать контролируемую площадку. Проблема всплывала не сразу и не одной ровной линией. Где-то болели животные после обработки площадок, где-то брали пробы почвы, где-то бумаги о происхождении отходов начинали выглядеть слишком важными для обычной дорожной услуги. А потом пришла большая вода. Паводок вошел в Таймс-Бич, разнес грязь по дворам и домам, и город, который уже проверяли на диоксин, оказался в ловушке из двух бед сразу. Вода должна была уйти, люди должны были вернуться, высушить ковры, вымыть стены, открыть магазины. Но если грязь несет стойкий яд, возвращение становится не бытовым ремонтом, а медицинским и политическим решением. Инспекторы брали пробы, чиновники спорили о риске, жители пытались понять, можно ли жить там, где вчера была их улица. Обычная масляная полоса задним числом превратилась в карту загрязнения, и город начал исчезать не от взрыва, а от решения. Здесь нельзя просто подмести и продолжить. Таймс-Бич выкупили, жителей переселили, дома снесли, загрязненную землю потом долго очищали и уничтожали под контролем. Название города стало частью американского разговора о том, что отходы не исчезают, если их перелить в другую цистерну. В
Федеральная программа «Суперфанд» получила здесь не абстрактное дело, а целый населенный пункт, где каждая улица была чьей-то привычной дорогой к дому. В этой истории пугает не только химия, пугает бытовой путь яда. Не секретная лаборатория вдалеке, а услуга за деньги, распылитель на грузовике, темный блеск на пыльной дороге. Стойкие загрязнители опасны тем, что переживают человеческое забывание. Документы сменяются, водители уезжают, запах уходит, а молекулы остаются в земле. На фотографии масляная полоса выглядит почти безобидно, но именно она показала, что промышленный мусор иногда приезжает в город как удобство. А в следующей главе обычное украшение над танцполом окажется такой же запоздалой уликой. История номер 25 начинается над головами. Не в проводке, не у двери, не в печи, а под низким потолком танцевального зала в Натчезе. Там висит серый испанский мох. Для южного клуба 40-го года это могло выглядеть почти празднично. Местная деталь, мягкий декор, попытка сделать зал наряднее без больших денег. Внизу тесно, играет оркестр Уолтера Барнса, люди пришли танцевать, разговаривать, отдохнуть от тяжелой недели. Газетные фотографии потом будут черно-белыми и жесткими, но до пожара этот потолок не выглядел как улика. Он выглядел как украшение. Вот в этом и крючок. Предмет, который должен был создавать настроение, позже будут искать в каждом описании трагедии. Потому что пожарная безопасность часто начинается не с огнетушителя на стене, а с вопроса, что именно висит, стоит и закрывает путь там, где соберется толпа. Испанский мох сам по себе окажется легким и почти воздушным, но сухое растительное волокно под потолком – это уже не романтика, а топливо. По распространенной версии его еще обработали средством от насекомых, и такая обработка могла сделать материал еще опаснее. Теперь добавьте к этому низкий зал, плотную толпу, темные или закрытые окна, ограниченные выходы и двери, которые не помогают людям быстро рассыпаться наружу. До современных норм многие такие места жили по привычке. Если праздник проходит, значит помещение подходит. Но огонь считает иначе. Ему не важна музыка и не важна выручка за вечер. Ему важны сухие волокна, поток воздуха, высота потолка и то, сколько секунд нужно людям, чтобы найти выход. Теснота до первой искры кажется признаком популярности. После первой искры она становится частью механизма. Когда огонь появился, залу не понадобилось много времени, чтобы измениться. Пламя схватило декор и пошло над людьми, по самому неудобному месту, сверху. Человек в толпе сначала может не увидеть источник. Он чувствует жар, видит, как меняется свет, слышит резкий сдвиг в голосах вокруг. Музыка обрывается, люди двигаются к выходу, но все двигаются одновременно. Дым опускается, потолок становится не потолком, а линией огня. Окна, которые могли бы стать спасением, не дают легкого выхода. Дверь, которая в обычный вечер пропускала гостей по одному, уже не справляется с напором. В такие минуты погибают не только от пламени, гибнут от дыма, давки, неверной планировки, от того, что путь наружу был продуман для спокойного вечера, а не для паники. Больше 200 человек не вышли из клуба живыми. Серый мох стал не украшением, а ускорителем. После пожара о Натчезе писали как о ночи, где праздник был превращен в ловушку заранее. И в этой фразе главное слово «заранее». До первой искры уже были горючий декор, переполненный зал, слабые пути выхода, закрытые окна и правила, которые не заставили все это убрать. Потом подобные трагедии будут снова и снова менять требования к общественным местам. Материалы должны быть обработаны против огня, выходов должно хватать, двери должны открываться в сторону эвакуации, окна нельзя превращать в декорацию, а число людей в зале нельзя считать на глаз. Это не бюрократия ради бумаги, это способ не дать красивой детали стать уликой. Черно-белый снимок низкого потолка с серым мхом кажется старым и далеким, но вопрос из него совсем современный. Если сейчас всем придется выходить сразу, что им помешает? Иногда самая тревожная деталь висит прямо над танцполом. История номер 26 начинается не с моста и не с груды вагонов. Она начинается с детали, которую легко принять за царапину. На стальном ободе колеса скоростного поезда тянется тонкая трещина, почти невидимая, как волос на холодном металле. Поезд идет по Германии, пассажиры читают, разговаривают, смотрят в окно на зеленые поля. Ничего не похоже на момент, когда система уже проигрывает. Это ICE 884, утренний рейс, быстрый, привычный, уверенный. В таких поездах опасность особенно обманчива, потому что вокруг слишком много порядка. Чистый салон, ровный ход, расписание, таблички, служебные инструкции. И где-то под полом колесо делает 1000 оборотов, каждый раз получая маленький удар нагрузки. Важная вещь здесь простая.
Колесо не обязательно ломается одним резким событием. Иногда металл долго терпит, потом устает, а потом одна старая микротрещина начинает расти. Снаружи все еще поезд. Внутри детали уже идет отсчет. У этого колеса была особая конструкция. Не просто цельный круг металла, а колесо с наружным бандажом и упругой прослойкой, задуманное ради более тихого и мягкого хода. Звучит разумно. Скоростной поезд должен быть не только быстрым, но и комфортным. Но любая такая идея просит очень честной проверки. Бандаж работает на огромных нагрузках, нагревается, остывает, принимает удары от рельсовых стыков и неровностей. Если внутри появляется усталостная трещина, она может прятаться лучше, чем кажется. Ее не всегда видно глазом. Нужен неразрушающий контроль, ультразвук, магнитные методы, дисциплина осмотров. И вот здесь становится неуютно. Проверка может подтвердить, что деталь еще выглядит допустимой, но не поймать место, где металл уже начал расходиться. Не потому что кто-то нажал злую кнопку, потому что техника безопасности часто стоит на границе вероятностей. Пока трещина мала, она молчит. Потом поезд набирает скорость, и молчание заканчивается очень быстро. Когда обод наконец разошелся, это не было красивым мгновенным взрывом. Часть металла оторвалась и начала бить по поезду снизу. Пассажир мог услышать глухой удар, почувствовать странную вибрацию, но за секунды невозможно понять, что именно случилось под вагоном. Кусок колеса пробивает пол, повреждает элементы ходовой части, и поезд все еще несется вперед. Самое страшное впереди, потому что поломка встречает стрелочный перевод. Стрелка не прощает неправильной геометрии. Колесо, ось, рельс, направление движения – все должно совпасть с точностью, которую обычный пассажир никогда не замечает. Поврежденная тележка подходит к стрелке, и путь вдруг перестает быть одной ясной линией. Вагоны начинают уходить не туда, куда должен вести поезд. А рядом, почти как плохая случайность, стоит бетонный путепровод. Он не сломал колесо. Он просто оказался в месте, где первичная авария получила вторую силу. Дальше все происходит грубо и почти непредставимо. Передние вагоны проходят, следующие сходят, состав складывается, металл цепляет опоры, и путепровод падает поперек пути. Для скоростного поезда это как стена, появившаяся там, где секунду назад было пространство. В кадрах после катастрофы Эшедзе видна не одна причина, а сцепление причин. Конструкция колеса, усталость металла, диагностика, скорость, стрелка, мост. Убери одно звено, и последствия могли быть другими. После этого к таким колесам и проверкам уже нельзя было относиться как к удобной инженерной детали. Расследование заставило заново смотреть на усталость, контроль и то, что стоит рядом с путями. Потому что инфраструктура не просто фон. Иногда она усиливает ошибку до масштаба катастрофы. Маленькая трещина была видна слишком поздно, а поезд узнал о ней на полной скорости. Следующая история тоже про белую поверхность, которую люди видели своими глазами. Только там опасность пряталась не в металле, а в пустом антарктическом свете. История номер 27 начинается с фотографии, на которой как будто ничего нет. Овальный иллюминатор, белая поверхность, серое небо, мягкий свет на стекле. Пассажир нажимает кнопку фотоаппарата, потому что он летит над Антарктидой, и это редкая удача. Люди в салоне экскурсионного рейса ждут не тревоги, а зрелища. Лед, горы, вулкан, край света за окном. Самолет Air New Zealand летит рейсом 901, и сама идея звучит почти празднично – увидеть Антарктиду с удобного кресла. Но в последних кадрах, найденных после катастрофы, есть пугающая простота. Белое поле за иллюминатором оказалось не облаками и недалекой равниной. Это был склон Эребуса, большого вулкана, который сливался с небом так хорошо, что глаза могли не дать предупреждения. Вот что страшно. Опасность была прямо в кадре, но кадр выглядел пустым. В полярных условиях зрение иногда становится ненадежным прибором. Есть явление, которое называют белой мглой. Снег, облачность и рассеянный свет убирают тени, горизонт исчезает, склон может выглядеть как ровная белая стена света, а расстояние перестает читаться. Для человека это не темнота, наоборот, вокруг слишком светло, поэтому мозг успокаивается, хотя ему не хватает главного – формы. Теперь добавим маршрут. Перед полетом в навигационные данные была внесена поправка, и экипаж, как следует из материалов расследований, мог не получить ясного понимания, что фактическая линия полета отличается от той, которую ожидали по прежним схемам. Самолет шел ниже облаков, чтобы пассажиры увидели материк. Это не выглядело безрассудным трюком само по себе. Экскурсионные рейсы как раз строились вокруг обзора. Но когда обзор превращается в белый лист, доверие переходит к приборам и координатам. А если в этой цепочке есть смещение, глаза уже не спасают. Снаружи пассажиры все еще снимают. Это особенно трудно принять. В
В салоне могла быть обычная экскурсионная тишина, щелчки камер, люди у окон, разговоры вполголоса. А самолет уже летел в пространство, где белая поверхность впереди была не дальним пейзажем, а горой. Система предупреждения о близости Земли в те годы не была тем всевидящим защитником, каким мы привыкли ее представлять сегодня. У экипажа оставались секунды. Когда приборы и видимость наконец начинают спорить, человеку нужно время, чтобы поверить плохой версии. Но в авиации у Земли времени почти нет. Эребус не выглянул из темноты, как черная скала. Он был спрятан в собственном снегу. Белый склон, белое небо, белое отражение. Самолет шел вперед, и все, что туристы считали пейзажем, становилось препятствием. Последние снимки важны именно поэтому. Они показывают не то, что люди видели опасность. Они показывают, почему ее могли не распознать. Столкновение произошло на склоне вулкана Эребус. После него разговор уже не мог быть только о пилотах или только о погоде. В цепочке оказались маршрутные координаты, обмен информацией, высота полета, культура уверенности в навигации и редкая коварность белой мглы. Для семей погибших эти слова не могли заменить людей, но для авиации они стали болезненным уроком. Если организация меняет путь, экипаж должен понимать это не в общем, а до последней линии на карте. И если природа стирает горизонт, красивый обзор превращается в угрозу. Пассажирские фотографии остались почти невыносимым документом. На них нет паники, нет громкой подсказки. Есть белое окно, которое стало последним доказательством. Иногда тревожная деталь не темная и не резкая, иногда она слишком светлая. В следующей истории вода тоже будет выглядеть почти безобидно. Тонкая струйка на бетоне, которую приняли за проблему поменьше, чем она была. История номер 28 начинается с мокрого пятна на бетоне. Ни с грохота, ни с волны, ни с ночного ужаса в долине. Просто светлая струйка воды на стене плотины Сан-Фрэнсис. В сухом калифорнийском каньоне такая деталь цепляет взгляд, но не обязательно пугает. Плотины могут сочиться, бетон может давать влажные следы. Смотритель замечает воду, инженеры приезжают, смотрят, обсуждают. Все еще можно убедить себя, что это обычная протечка. Плотина высокая, новая, водохранилище наполнено, Лос-Анджелесу нужна вода. И тут важно не спешить с простым обвинением. Люди не стояли перед стеной, на которой было написано, что она рухнет. Они видели признак, который допускал спокойное объяснение. Но именно такие признаки опаснее всего. Они не кричат. Они дают профессионалу шанс ошибиться уверенно. Плотина держит воду не только своим бетоном. Она спорит с землей под собой и по бокам. Если основание надежное, огромная масса работает как задумано. Если породы слабые, вода начинает искать ходы, давить в трещины, размягчать то, что должно было оставаться опорой. Сан-Фрэнсис была орочно-гравитационной плотиной. Часть нагрузки уходила в собственный вес, часть в боковые склоны каньона. На чертеже это выглядит красиво и убедительно. В реальном каньоне все зависит от геологии. Порода может быть не одинаковой на двух берегах. Один склон держит лучше, другой хуже. Пока уровень воды ниже, система терпит, но когда водохранилище поднимается почти до верха, давление растет без эмоций. Вода давит глубже, просачивается настойчивее, поднимает силы, которые глазами не видно. Поэтому струйка на бетоне была не просто водой, это мог быть язык основания, только его прочитали слишком мягко. В день перед разрушением осмотр действительно был. Это делает историю еще тяжелее. Приехали, посмотрели на протечки, нашли объяснение, которое не требовало немедленно спускать воду. Часть мокрых следов связывали с нормальной фильтрацией или с водой, просачивавшейся через трещины без признаков большой беды. Визуальный осмотр вообще коварная вещь. Он успокаивает, если человек видит знакомое, но плотина может погибать не на поверхности, а в контакте с породой, где нет удобного окна для глаза. Ночью вода за стеной продолжала давить. Бетон стоял в темноте, каньон был почти пустым. Люди внизу жили обычным вечером, и где-то в основании происходило то, что нельзя было остановить взглядом. Разрушение плотины не похоже на дверь, которую медленно открывают. Скорее на систему, которая долго держит форму, а потом теряет сразу слишком много. Когда треснуло главное, времени уже не осталось. После полуночи стена распалась, и водохранилище пошло вниз по долине. Это была не просто вода из прорванной трубы. Огромная масса несла обломки бетона, деревья, грязь, все, что встречало на пути. Поселки и фермы оказались ниже ошибки, сделанной выше по каньону. Потом на фотографиях остались гигантские куски плотины, сухие склоны и следы уровня, где еще недавно стояла вода. Расследования снова и снова возвращались к основанию, к породам, к решению поднять уровень, к тому, как читали трещины и протечки.
В этой истории бетон выглядит главным героем, но настоящая слабость была в земле, которой доверили держать бетон. И маленькая светлая струйка стала символом не потому, что она одна разрушила плотину. Она была видимой частью невидимой беды. Иногда самое опасное место у стены находится не на стене. Дальше будет ночь, поезд и мост, который снаружи еще выглядел мостом, хотя опоры уже проиграли реке. История номер 29 начинается в рождественскую ночь, но в кадре нет ничего праздничного. Есть фары паровоза, черная река и мост Тангивай, который в темноте еще похож на целый. Пассажирский поезд идет через северный остров Новой Зеландии. Люди едут после праздника или к празднику, кто-то спит, кто-то смотрит в темное окно, где отражается салон. Машинист видит путь впереди короткими кусками, выхваченными светом. И где-то ниже моста движется необычная паводковая вода. Это лахар, вулканическая смесь воды, грязи, камней и ила, тяжелая как мокрый бетон. Самая тревожная деталь в этой истории почти не видна. Мост может сохранять силуэт, фермы могут стоять на месте, рельсы могут казаться прямыми. Но если поток уже вырвал или подмыл опоры, мост становится декорацией, которая еще не успела признаться, что она больше не мост. Лахар начинается далеко от поезда. На вулкане Руапеху есть кратерное озеро. Вода там держится за естественную перемычку из вулканического материала, снега, льда и обломков. Пока перемычка цела, опасность кажется запертой наверху. Но если она прорывается, вода не просто бежит вниз ручьем. Она забирает пепел, камни, грунт, превращается в плотный поток и идет по руслу реки, шлифуя все на пути. Обычная река толкает, лахар еще и режет. Он бьет опоры камнями, подмывает основания, тащит массу, которая не обязана выглядеть высокой волной, чтобы быть смертельной. В ту ночь поток пошел по реке Уангаеху к мосту Тангивай. Времени между ударом по мосту и прибытием поезда было очень мало. Это ключ к трагедии. Ни годы плохого состояния, ни медленное предупреждение, а несколько минут, когда инфраструктура внешне еще узнаваема, а несущая часть уже исчезает. Один из самых мучительных моментов связан с попыткой предупредить поезд. Люди у моста увидели, что что-то не так, и пытались подать сигнал. В темноте, под шум воды, с фарами, которые приближаются слишком быстро, предупреждение превращается в гонку с секундами. Машинист мог увидеть свет, мог начать тормозить, но тяжелый пассажирский состав не останавливается, как автомобиль. Он несет собственный вес, инерцию вагонов, людей в купе, багаж на полках. Рельсы впереди еще лежат, но под ними уже нет прежней опоры. Паровоз выходит на мост, и конструкция не выдерживает. Первые вагоны уходят вниз, в темную воду, которая не похожа на воду. Она тянет, ударяет, забивает окна илом, гнет металл. В салоне человек мог проснуться от рывка и за долю секунды не понять, почему пол больше не горизонтальный. Катастрофа здесь не приходит издалека с громким предупреждением. Она ждет прямо под колесами. После Тангивай стало невозможно думать о вулканической реке как об обычной речной проблеме. Нужны были предупреждения, наблюдения за кратерным озером, понимание, что мост на вулканическом маршруте живет не только по правилам железной дороги, но и по правилам горы. Лахар не спрашивает расписания. Он может прийти ночью, в праздник, между двумя обычными проверками. Фотографии поврежденного моста показывают страшную вещь. Сверху конструкция еще узнаваема, а снизу видно, как поток забрал главное. Поэтому эта история не только о поезде, она о том, что опасность иногда не ломает объект на глазах, она вынимает из него опору. А потом первый же вес показывает правду. Темная вода под мостом была тревожной деталью, но поезд подошел к ней слишком поздно. Последняя история этой пачки поднимет нас с рельсов в небо, к огромному дирижаблю, на оболочке которого были складки, заметные еще до последнего полета. История номер 30 начинается с фотографии, на которой дирижабль выглядит победителем. Огромный серебристый корпус в ангаре, люди в пальто у его основания, прожекторы на мокром поле. Британский Р-101 должен был показать, что страна умеет строить воздушные корабли имперского масштаба. Но если смотреть не на размер, а на кожу, кадр становится менее торжественным. На оболочке видны неровности, складки, мягкие провисы ткани. Для зрителя это может быть просто фактура. Большая вещь не обязана быть идеально гладкой. Для инженера такая морщина задает вопрос: что происходит с нагрузкой, воздухом и внутренними газовыми баллонами, когда машина пойдет в дождь и ветер? Дирижабль не самолет с жесткой обшивкой. Его форма держится каркасом, газом, натяжением ткани и огромной площадью поверхности. Маленькая складка на таком теле не всегда мелочь.
Иногда это место, где проект начинает говорить шепотом. Жесткий дирижабль устроен как здание, которое должно лететь. Внутри металлический каркас, в нем газовые баллоны, снаружи оболочка, а снизу гондолы, двигатели, пассажирские отсеки, топливо, люди и багаж. Все это должно быть легким, прочным и послушным ветру. Проблема Р-101 была не в одной детали, которую можно вынуть и заменить. Проект рос вместе с ожиданиями. Хотели дальность, престиж, комфорт, доказательства государственной программы. Машину удлиняли, дорабатывали, испытывали, спорили с весом и подъемной силой. Дождь добавлял массу, ткань намокала, аэродинамика менялась, а каждая новая правка просила времени на проверку. Но время у больших символических проектов ведет себя странно. Его всегда меньше, чем нужно инженеру, и больше, чем готов признать политик. Испытательный полет постепенно начинает выглядеть как демонстрация, а демонстрация плохо переносит слово «подождем». Перед последним полетом погода не была подарком. Дождь, ветер, мокрая оболочка, тяжелая ночь над Англией. Дирижабль уходит в небо с людьми, которые доверяют не романтике, а расчетам. Но расчеты в такой машине живут рядом с реальной тканью, реальными швами, реальным весом воды на поверхности. И если оболочка деформируется, если газовые баллоны или внешний покров работают не так, как ожидали, поток воздуха начинает давить иначе. Нос может опуститься, управляемость меняется, высоту приходится возвращать усилием двигателей и рулей. В районе Франции Р-101 попал в ухудшающуюся ситуацию и вскоре рухнул. Важно не превращать это в одну сказочную причину. Расследование обсуждало конструкцию, испытания, вес, погоду, готовность машины к дальнему полету. Но фотографии с морщинами остаются сильными потому, что показывают момент до. Огромный аппарат уже выглядел величественно и уже выглядел не до конца спокойным. После крушения Р-101 мечта о британских пассажирских дирижаблях получила удар, от которого почти не оправилась. Погибли люди, среди них высокопоставленные сторонники программы, и вместе с ними рухнула уверенность, что масштаб сам доказывает зрелость технологии. Дирижабль был слишком большим, чтобы на него смотрели как на опытный образец, и слишком непроверенным, чтобы обращаться с ним как с надежным лайнером. В этом и есть главный нерв истории. Когда проект становится символом, мелкие дефекты начинают мешать не только технике, но и репутации. Их хочется объяснить, отложить, переждать. Морщины на оболочке не были приговором сами по себе, но они напоминали, что воздушный корабль держится на тысячах честных мелочей. Ткань, шов, вес дождя, запас подъемной силы, право инженера сказать «нет». В тот раз тревожная деталь осталась на фотографии, а ответ пришел уже в обломках. Иногда самый большой аппарат предупреждает о беде самыми маленькими складками.